Спустя 12 лет после событий Водолея Генезиса люди все еще населяют планету Вега, но им постоянно угрожает опасность со стороны внеземных существ, известных как похитители. Эти противники, прибывшие с родственной Веги планеты Альтаир, нападают на Вегу в поисках живых людей. В качестве контрмеры для борьбы с похитителями была создана организация Неодива. Они используют ультрасовременные механические скафандры и строго разделены на мужские и женские группы. Мальчикам и девочкам запрещено взаимодействовать друг с другом. Даже сражаться на одном поле боя запрещено. Но когда появляется усовершенствованный механический костюм похитителя, все принимает неожиданный оборот. Микона и Амада, два подростка, оказываются вовлеченными в конфликт. Когда Амада вызывает аквариум и инициирует так называемый запретный союз между мужчиной и женщиной-аквариумисткой, он неосознанно нарушает табу. Амада не осознает масштаб последствий своих действий, которые ошеломили Неодиву. Как ему удалось вызвать аквариум? У кого он научился создавать запрещенный союз? А как получилось, что Макона также может управлять механическим костюмом? Досмотрите это видео до конца, чтобы понять, как развивалась история. В первой сцене сериала мальчик Амада сидит один в кинотеатре. Он смотрит фильм под названием «Небеса аквариума». Он так увлечен фильмом, что не замечает, как в комнату входит его отец. Даже его отец удивляется, почему он все время смотрит этот фильм. «Ты должно быть увлечен Алисией, которая сыграла Сильфи в фильме». Его отец говорит, что несмотря на то, что Амаде нравится фильм, он не привлекает много зрителей. Оказывается, Амада тоже работает в театре вместе со своим отцом. Несколько мгновений спустя, когда он убирал в театральном зале, Амада увидел девушку, сидящую в одиночестве и полностью поглощенную просмотром фильма. Он был удивлен, увидев кого-то, кому нравится тот же фильм, что и ему. Девочка буквально проливает слезы от того, что она чувствует после просмотра фильма. Амата разговаривает с ней до того, как она наконец осознает, что уже плачет. Она чувствует себя неловко, но Амата пытается заговорить с ней. Он видит в девочке образ Алисии. Он заставляет их представить друг друга, прежде чем она уйдет. Девушку зовут Микона Судзушира, и они сразу же находят общий язык. Пока они разговаривают, Амата приходит в возбуждение, и кажется, что он вот-вот оторвется от земли от волнения. Он извиняется и убегает в свою комнату. Он накладывает пластырь на ногу и прикрепляет к каждой ноге по 3 металлические пластины. После того, как он закончит это делать, он присоединяется к Микона за пределами театра, чтобы они могли весело провести время вместе. Этот дуэт вместе катается на лодке. Они проезжают по городу и разговаривают о событиях, происходящих на их планете Вега. По-видимому, есть люди, известные как похитители, которые действительно прилетают на планету, чтобы создавать проблемы и похищать людей. Во время их разговора Амата прикасается к Микона. Внезапно из волос Микона выпрыгивает летающая кошка и нападает на Амату. Кошка пытается защитить свою хозяйку. Амата удивлена, что здесь есть летающая кошка. Микона сообщает Амате, что кошку зовут Шушу. После этого они останавливаются, чтобы полюбоваться видом на парк. Микона рассказывает о скрытой академии, где обучают стихиям. Она говорит, что эти стихии – люди с особыми способностями. Они такие же, как Алисия. И они выбраны, чтобы управлять Акариусом. Пока они разговаривают, Амата снова начинает волноваться, и кажется, что он вот-вот полетит. Он извиняется и уходит в туалет. Как раз в этот момент с небес появляются похитители со своими устрашающего вида роботами. Роботы начинают нападать на город, а также похищать людей. Прежде чем ситуация ухудшится, появляются аквариумы М-типа, чтобы сразиться с незваными гостями. Амада возвращается туда, где остановился Макона, и они могут наблюдать за боем сверху. Из ниоткуда появляется огромный похититель и отправляется за аквариумами. У Водолея нет ответа на искусные действия похитителя. Для них стало шоком, что у похитителя есть пилот, в отличие от остальных роботов, с которыми они сталкивались в прошлом. Вернувшись в штаб, командир получает приказ сверху прислать аквариумы типа F для поддержки роботов типа M. Такого раньше никогда не случалось. F означает самка, а M самец. Эти двое никогда не были на поле вместе в одно и то же время. К нам приезжают F-Types, и они могут оказать мальчикам поддержку. Однако им нужно быть осторожными, чтобы не слиться с мальчиками. Есть камень, который предотвращает это. Даже с появлением аквариумов F-типа, большой похититель все еще играет с ними. Кажется, они никак не могут его поймать. Он изящно уклоняется от всех их атак, одновременно нанося им урон. Во время битвы статуя рушится и чуть не падает на Макона, но Амата прикрывает ее. Он принимает на себя весь урон, чтобы обезопасить ее. Огромный похититель покорил все аквариумы. Он уже собирается прикончить одного из них, когда чувствует что-то позади себя. Он оглядывается и видит Амату и Макона вместе. Кажется, что-то привлекает его. Водолей пытается защитить Макона и Амату, но их внезапно выбрасывает из роботов. Они оказываются на базе. Командир выясняет, что водолеи сами принудительно выбросили элементы. Амада понимает, что они в опасности, и у него нет другого выбора, кроме как раскрыть свою силу. Он снимает все металлические пластины, которые есть у него на ногах. Это уменьшает нагрузку на его тело. Он может нести Макона, и они вылетают из-под руля. Это стало шоком для пилота-похитителя. Макона и Амата внезапно оказываются в кабине Вектора. Векторы — это роботы, которых стихии используют в качестве своего оружия. По сути, это летательные аппараты, которые превращаются в аквариумы. Затем Амада говорит Микона,
Микона, что он воспользуется силой, которую скрывал. Он произносит запрещенное имя, известное как Водолей. Он немедленно это делает. Его вектор сливается с другими векторами и их пилотами. Это становится шоком, когда F-типы и M-типы сливаются вместе и перекрывают камень, который препятствует процессу. Все векторы объединяются в один. Они превращаются в один гигантский вектор, который возвышается над городом. Организация, ответственная за борьбу с похитителями, это Нео-Дива. Они используют аквариумы двух типов – F-типа для самок и M-типа для самцов. Эти два переносчика не могут слиться вместе, потому что этому мешает камень. Элементы, которые представляют собой то же самое, что и пилоты аквариума, содержатся в разных общежитиях. Между двумя общежитиями есть стена, известная как Берлинская стена. У мужчин нет доступа к женщинам и наоборот. Мальчики всегда стремятся получить доступ к женщинам, но у них нет никаких шансов. Мужчины находятся на тренировке, когда им сообщают о прибытии похитителей. Это вводит нас в курс дела. Стихии начинают испытывать невероятные ощущения от слияния векторов. Это первый раз, когда они будут испытывать подобные ощущения. Мужскому и женскому векторам не разрешается сливаться по одной и той же причине. Когда гигантский вектор сливается воедино, аквариум превращается в одного большого робота с Аматой в качестве главного пилота. Пилота робота-похитителя привлекает кто-то внутри аквариума. Он злобно улыбается, когда понимает, что его цель находится прямо перед ним. Микона удивлена, что она находится в кабине пилота вектора. Как раз в этот момент один из пилотов, Киан, общается с ними. Он спрашивает, все ли в порядке с Микона. Оказывается, он знает, кто такой Микона. Каян считает, что Амата террорист из-за того, как он захватил вектор. Микона утверждает, что Амата не террорист, но он спас ее. Каян сообщает в штаб-квартиру, что внутри робота находится гражданская пара. Они пытаются разорвать связь, но у них ничего не получается. Командир показывает, что Водолей отличается от Водолея, и это идеальная форма. Он способен противостоять как мужчинам, так и женщинам. У него нет гендерной специфики, как у Водолея. Это считается идеальной формой. Похититель продолжает нападать на Водолея. Амата не очень хорошо знает, как обращаться с Водолеем, и это дает похитителю возможность продолжать бить его. Инстинктивно он активирует мощный энергетический выброс из своей головы, который отбрасывает врага в сторону. Те, кто находится на базе, продолжают гадать, кто такой Амада. Он должно быть особенный, раз синхронизировался с Водолеем. Похититель возвращается с новой волной атаки, которая валит Водолея на землю. Внезапно к похитителю прибывает подкрепление. Они сообщают пилоту большого похитителя, что ему приказано вернуться. Из их разговора выясняется, что пилота зовут Кагура. Кагуре сообщают, что их миссия окончена и им нужно возвращаться, но Кагура настаивает на том, что он хочет продолжать сражаться. Похитители напали на аквариум. Одна из женщин-пилотов, Джессика, вынуждена учить Амату пользоваться оружием робота. Одним движением руки Амата может уничтожить подкрепление похитителя. Это еще один сюрприз, что стихия Джессики может найти отклик у Аматы. Поскольку Кагура свободен от тех, кто хочет забрать его обратно на свою планету, он снова приходит за Водолеем. Сила Каяны также находит отклик у всех из-за эффекта Водолея. Его сила дает ему возможность видеть будущее. Они видят свадьбу с похоронной процессией. Микона невеста, а жених, похоже, Кагура. Это видение держит их в напряжении, потому что они хотят знать, кто он такой. Кагура нападает на аквариум и использует какие-то металлические предметы, чтобы придавить робота. Каян начинает обвинять Амату во всем, что происходит. Это уводит Амату вглубь воспоминаний. Он всегда был изгоем из-за своих способностей. Люди предпочитают убегать от него. Его бросали бесчисленное количество раз. Однако похоже, что в настоящее время ситуация иная. Микона готов остаться с ним, что бы ни случилось. Это достаточная мотивация для Аматы, и он подсознательно активирует робота. Водолей способен освободиться от своего рабства и взлететь в небо. Водолей хватает похитителя и подбрасывает его в воздух. Похоже, что сила Аматы заключается в манипулировании гравитацией, и именно это дало Водолею способность летать. Он выталкивает похитителя на космическую орбиту. Он сталкивает похитителя с космической скалой. Кагура упрям и снова бросается на них, но открывается портал в другое измерение, и Кагуре приказывают вернуться домой. Он пытается вырваться, но портал затягивает его внутрь. После этого аквариум падает обратно на землю. Микона и Амада спасаются с корабля. Амада потерял сознание после того, как его спасли, и есть планы отправить его в академию. Тем временем Кагура добрался до своей родной планеты и сообщил своим людям, что нашел подходящую для него женщину. Лидер похитителей, Изума, сообщает одному из своих помощников, Джину, что ауры, которые отправились собирать на Вегу, потеряли свою функциональность. Большая их часть стала бесполезной во время транспортировки. Ауры нужны им для чего-то важного на их родной планете Альтаир. Изума решает назначить Джина ответственным за операции, несмотря на то, что Кагура может пожаловаться. Вернувшись в Вегу, Амата просыпается в незнакомой комнате и сталкивается лицом к лицу с Кианом. Он начинает задавать вопросы
вопросы, и Киану приходится кратко изложить все, что ему нужно знать. Он сообщает Амате, что в настоящее время находится в Нео-Дива, где элементы обучаются управлять аквариумами. До Аматы доходит, что в настоящее время он учится в академии, о которой говорил Макона. Каян добавляет, что работа пилота заключается в отражении нападения похитителей, пришедших из другого измерения. Это подводит итог почти всем вопросам Аматы. Каяну остается только показать Амате академию. Он показывает ему классную комнату. Амата ясно видит, что он популярен благодаря своей способности управлять аквариумом без специальной подготовки. Он также смог объединить аквариумы вместе. После этого Амату отвели в кафетерий. Он может видеть стену, отделяющую женскую академию от мужской, которая известна как Берлинская стена. Каенна сообщает ему, что его привезли в академию, потому что ему нужно пройти тестирование. Мак тоже проходит тестирование в женской зоне. Амата хочет узнать больше о Макона, но Киан отказывается его выпускать. Затем Киан спрашивает Амату, какие у него отношения с Макона. Амада утверждает, что он только что познакомился с Макона, так что особых отношений с ней у него нет. Амата уже беспокоится, что Каян – любовник Макона. Он вздыхает с облегчением, когда узнает, что Каян и Макона – родные брат и сестра. Каян рассказывает о том, как он всегда защищал свою сестру от зла. Они чуть не поссорились, когда Амата заговорила о Макона в романтическом ключе. Голос инструктора Донара останавливает дуэт. Он приказывает Амате пока ничего не есть, потому что ему предстоит пройти тест на профпригодность. Есть вероятность, что его оставят в академии в зависимости от результатов теста. Амада изменил статус аквариума на Водолее из-за трюка, который он выкинул накануне. Несколько мгновений спустя Амаду забирают в лабораторию для проведения теста. Из результатов теста можно сделать вывод, что его сила заключается в манипулировании гравитацией. Это объясняет, почему он может летать. Его сила активизируется всякий раз, когда он испытывает эмоциональный стресс. Его сила – это реакция на его эмоциональное состояние. Эта сила может активизироваться из-за его потребности защитить любимого человека. Командир обеспокоен тем, что результаты теста все еще не объясняют, как камень этого парня был разрушен. При дальнейшем анализе они смогли выяснить, что воспоминания об Аквариане глубоко запрятаны в его голове. Внезапно машина начинает давать сбои и перестает работать. Командиру сообщают, что кто-то вмешался в тест, чтобы помешать им завершить психоанализ. Сейчас в женской академии Зесика, которая объединилась с мальчиками, начинает рассказывать им о своем опыте. Им всем это интересно, и они тоже хотят объединиться с мальчиком. Президент класса Микс пытается объяснить девочкам, что им это запрещено. Она напоминает им, что именно из-за этого у них и стоит Берлинская стена. Микс задает Мак несколько простых вопросов, но она не дает на них никаких конкретных ответов. Микс хочет узнать о Каене, но Мак просто говорит, что больше не будет жить с Каеном и не знает, что он задумал. Микс предполагает, что Мак тоже обладает стихийными способностями, поскольку это наследуется в их семье. Той ночью Амада, пытаясь уснуть, услышал звуки игры на пианино. Он решил пойти и проверить это. Он вышел из общежития, но упал в яму. Он наткнулся на другого курсанта, Энди. Именно Энди копает яму, и его цель делать это до тех пор, пока он не доберется до общежития для девочек. Природная сила Энди позволяет ему очень легко копаться в земле. Амада предлагает свою помощь, потому что ему очень хочется увидеть Микона. Они начинают яростно копать и вскоре добираются до женского общежития. Они делают отверстие, и Амада с удивлением видит Микона, стоящую прямо там. Микона смущена, и она убегает. Он только что упустил возможность поговорить с Микона. Парочка быстро прыгает обратно в яму, пока их не обнаружили охранники. На следующее утро командир сообщает мальчикам, чтобы они готовились к ежемесячной боевой симуляции. Он зачитывает имена 3 человек, которые будут пилотировать аквариум. Каен, Энди и Амата – это 3 человека, которые будут управлять аквариумом. Это стало шоком для всех, потому что Амата все еще новичок в школе. Когда начинается симуляция, Амата поначалу настроен несерьезно, но он меняет свое мнение, когда понимает, что девочки тоже смотрят симуляцию. Он активирует свою силу и легко сливается с другими векторами. Одним всплеском энергии Амата легко уничтожает своих врагов, и игра прекращается раньше времени. На Альтаире, похоже, ждут появления человека по имени Сэр Микой. Далее Донару сообщают, что Микона будет отправлен домой. Ее проверили на наличие стихийных сил, но у нее их нет. Много лет назад произошла трагедия в Водолее, о которой Донар предпочел бы не говорить. Несколько мгновений спустя Микона собирается уходить. Ей грустно, что у нее не будет возможности попрощаться с Амадой. Джессика подходит к ней и спрашивает, знает ли она, что именно перед ней Амада извиняется во время симуляционной битвы. Джессика дразнит Макона, говоря, что у нее должно быть есть опора на Амаду, раз он зашел так далеко. С другой стороны, Энди только что узнал, что яма, которую он вырыл в женском общежитии, была засыпана. Ему не так-то просто выкопать еще одну на том же пути, потому что ее засыпал опытный пользователь. Он подозревает, что одна из девочек находится за потолком ямы. Амада задается вопросом, учитывается ли тот факт, что на самом деле это может быть парень, а не девушка. Амада слышит ту же фортепианную мелодию, что и днем ранее, и спрашивает об этом. Энди говорит ему, что на пианино играет Шрейд. Он считается лучшим студентом в академии. Амада хочет познакомиться с ним поближе, и он направляется в комнату, где Шрайди играет на пианино. Шрайди не удивлен, увидев его, потому что он ожидал увидеть Амату. Шрайди и Амада все еще знакомятся друг с другом, когда Каен входит в комнату, чтобы найти Амату. Он явно жаждет крови. Он планирует избить Амату из-за трюка, который тот выкинул во время симуляции
стимуляционной тренировки. Шрайди предупреждает Каяна, что он не потерпит драк поблизости от себя, но Каян не стал его слушать. Каян хватает Амату за шею. Шрайди начинает играть на своем пианино, и это оказывает психологическое воздействие на Каяна. Эффект фортепиано заставляет Каяна увидеть другое видение, в котором его сестра умирает. Энди сообщает Амате, что стихийная сила Шрада позволяет ему воздействовать на сознание людей с помощью звуков. Шрад перестает играть на инструменте, и Каян снова берет себя в руки. Он пытается напасть на Шрада, но тот легко уклоняется от атаки. Как раз в этот момент раздается сигнал тревоги, предупреждающий о прибытии похитителей, которые сеют хаос в определенном регионе. Немедленно вызываются стихии. Энди, Каенна и Амата – это те три человека, которые достанут аквариумы, чтобы сразиться с врагами. Вскоре эта троица выходит на сцену, и они объединяются, чтобы стать аквариумистами. Микона плывет на лодке прочь от Академии, когда узнает, что похитители где-то поблизости. У нее возникает определенное чувство, что что-то может пойти не так. Из-за этого она беспокоится за Амату. Водолей находится на поле боя, но они окружены вражескими войсками. Движения врага стали намного быстрее, чем раньше. Похоже, что у них где-то прячется командир. Им нужно выяснить, где находится командир, и быстро от него избавиться. Они понятия не имеют, как это сделать, и кто-то предлагает им воспользоваться своим козырем Шрайдом. Шрайди начинает играть мелодию, которая достигает Каенны и позволяет ему точно определить, где скрывается кукловод. Они могут вычислить, что он прячется в космосе. Он привязан к одной из звезд. Кукловодом является Джин, и он использует битву для сбора информации. У них нет оружия, которое могло бы достать его там, где он находится. Похитители окружили аквариум и прижали его к стене. Они уже закрепили свое оружие внутри аквариума, и выхода нет. В другом месте лодка, перевозившая Макона, внезапно меняет курс и направляется к Академии. Водитель лодки хватает Макона и отвозит ее в операционную. У мужчины на голове шляпа. Он врывается в комнату и приказывает выбросить Энди и заменить его Макона. Донар бросается к мужчине и срывает с него маскировку. Оказывается, что этот человек никто иной, как их верховный главнокомандующий Дзен Фуда. Дзен говорит Макона подняться на борт Водолея, но она утверждает, что у нее нет никаких полномочий. Дзен говорит ей, что ее присутствия достаточно, чтобы дать Амаде и Каене поддержку, в которой они нуждаются. Этот дуэт готов сделать все, чтобы защитить ее. Из-за этого инстинкта они вынуждены выходить за свои пределы. Она соглашается, и ее немедленно заменяют на Энди. Киан и Намада удивлены, увидев Микона. Благодаря этому они могут снова пробудить Водолея. Однако Киан беспокоится, что с Микона может что-то случиться. Именно такое видение у него всегда было относительно нее, и именно по этой причине он не хочет, чтобы она находилась рядом с Водолеем. Микона удается убедить своего брата, что с ней все будет в порядке. Макона берет Амату за руки, и это стимулирует аквариум, и его сердце начинает биться чаще. Аквариумист использует технику, известную как удар Муген, чтобы вытянуть руку в пространство и прогнать Джина оттуда, где он прячется. Джину удается сбежать, но он уже собрал достаточно данных. Он уверен, что Изума будет доволен им. Рука Водолея простирается по всему земному шару и в конце концов добирается до Академии. Она попадает в Академию и разрушает Берлинскую стену. Мальчики и девочки впервые могут увидеть друг друга. Они уже готовы броситься друг к другу, когда Дзен объявляет правила, согласно которому романтические отношения запрещены. Тем временем сэр Микаге проснулся на Альтаире. Ученики все еще жалуются на правила Дзен, когда приходит директор. Директор – девушка, и никто не ожидает, что она будет играть такую важную роль. Мисс Суоми спрашивает командира, почему директора нет рядом. Он отвечает, что директор и Дзен отправились в разные путешествия, чтобы разгадать тайну Водолея. Их возвращение просто означает, что у них есть ключи к разгадке Водолея. Тайна Водолея включает в себя историю, вращающуюся вокруг Сильфи и Аполлона, двух влюбленных, которые страстно желали друг друга, и их чрезмерность привела к разрушению. Эта история произошла 12 лет назад. Из-за этого они скрывали свою силу. Несмотря на то, что эта сила запрещена, похоже, им снова придется полагаться на нее. Враг стал сильнее, и им тоже нужно найти способ избавиться от него. Кажется, Донар понимает, о чем говорит группа. Сейчас на Альтаире Джину сообщают, что Изума требует его присутствия. Джин выполняет просьбу своего босса, и вместе они анализируют данные, которые Джин получил от Веги. Они ясно видят, что существует новая техника, которая была использована аквариумистами в их последней битве. Именно в этот момент Изума сообщают, что Кагура покинула планету. Он направляется на Вегу-1. Изума решает не препятствовать его отъезду. В этот самый момент открываются пространственные врата. Изума сразу же понимает, что сэр Майк Эйдж проснулся. Вернувшись в Вегу, студенты женского и мужского пола проводят свое первое совместное занятие. Студенты мужского пола, особенно Энди, в восторге от этого. Он счастлив находиться рядом с девочками. Это именно то, что он искал с тех пор. Даже у Аматы покраснело лицо, когда он увидел Микона. Дротик попадает ему в зад, чтобы сбить его с эмоционального подъема, на который он собирается взобраться. Чтобы продолжить занятие, ученики отправятся в город. Они должны прогуляться вокруг башни и гавани. Перед тем, как они уйдут, им всем вручат по браслету. Их также нужно разделить на группы по 3 человека в каждой. Учитель начинает называть
называть группой их членов. Энди узнает, что он находится в группе S, он в той же группе, что и Микс и Юноха. Микс, как известно, не очень нравится парням, и это может стать проблемой для Энди, которому нравятся девушки. Студенты начинают получать случайные удары током от браслетов, которые они надевают. Последняя группа состоит из Аматы, Джессики и Макона. Они скоро прибудут на место, где им предстоит разделиться. Студентам также нужно вернуться на лодку до того, как она отчалит. Студенты продолжают получать удары током от браслетов. Сейчас в операционной мы узнаем, что браслеты – это способ измерения эмоций студентов. Это одна из уловок директора, направленная на то, чтобы у студентов не было сильных эмоциональных связей. Как только браслет измеряет их эмоциональное состояние и понимает, что оно становится высоким, студенты испытывают шок. Директор рассказывает, что между Донаром и его покойной возлюбленной Нананан произошла любовная встреча. Их любовь было невозможно остановить, но в конечном итоге она привела к катастрофе. Нананан умирает, а Донар теряет обе руки. Любовь помогает водолеям лучше сражаться, но они также должны быть осторожны с этим. Браслет предназначен для того, чтобы ученики не испытывали эмоциональной привязанности. Донар не хочет повторения того, что с ним случилось. В Амаду попадает дротик всякий раз, когда он начинает парить. Он всплывает всякий раз, когда у него возникают романтические чувства к Микона. Донар стоит на расстоянии и стреляет в него дротиками, чтобы предотвратить это. Вернувшись в операционный зал, они наблюдают за каждой группой, чтобы понять, у какой из них дела идут лучше. Когда Амата и его группа проходят по рынку, он парит всякий раз, когда приближается к Микона. В него несколько раз стреляли, но это его не остановило. Донар теперь беспокоится, что у него не хватит дротиков, чтобы остановить Амату. Микона, с другой стороны, рада, что Амата всегда рядом с ней. Это означает, что она единственный человек в сердце Аматы. Однако стоит Зессике прикоснуться к Амате, и он тоже устремляется к ней. Это беспокоит Микона, потому что она на самом деле может ошибаться. Тем временем мы узнаем, что Кагура проник на Вегу и разыскивает Микона. Позже группа Амады находится в игровом зале, когда Микона сердито уходит, увидев, что Амада снова плывет за Джессикой. Амада преследует ее, пытаясь убедить, что он заботится только о ней. Они забираются на вершину башни. Пейзаж напоминает кадр из фильма, который они оба любят. На крыше стоит мужчина и начинает наигрывать романтическую мелодию для дуэта. Это сближает их. Браслет начинает пульсировать. Те, кто находится в операционной, могут безошибочно определить, что Микона испытывает романтические чувства. Пончик не видит смысла в этих двух вещах, и у него нет возможности остановить этот процесс. Любовь Аматы и Микона продолжает расти с каждой минутой. Как раз в этот момент на башне появляется Кагура. Он оттаскивает Микона от Аматы. Когда он это делает, Микона теряет сознание от удара электрическим током, вызванного ее браслетом. Дзен и остальные быстро понимают, что Микона потеряла сознание не из-за любви, а из-за запретной встречи. В тот момент, когда власти узнают, что в городе орудует похититель, всем элементам будет приказано вернуться в Академию. Каен не хочет возвращаться в Академию, потому что знает, что его сестра в опасности, но Шрайд говорит ему, чтобы он поставил свой долг на первое место. Он боец и не должен позволять эмоциям затуманивать его рассудок. Шрайди предлагает остаться. Сейчас на башне Амата пытается защитить потерявшего сознание Микона от Кагуры, угрожает ему, и Амата сначала делает шаг назад. Кагура утверждает, что Микона его женщина, и он не хочет, чтобы кто-то вставал между ними. Амата не готова отказаться от Микона. Он толкает Кагуру, и Микона выпадает у него из рук. Амата хватает Микона и прыгает с башни. У него под ногами появляются крылья, и он может улететь вместе с Микан. Кагура подумывает о том, чтобы отправиться за Аматой, но внезапно чувствует острую боль в голове. Он оглядывается и видит Шрады, играющего на гитаре. Шрады использует этот инструмент, чтобы заморочить Кагуре голову. Сейчас на Альтаире Изума и Джин проводят встречу, когда Микаги появляется перед ними через голографический дисплей. Майк был тем, кто помог Кагуре открыть врата, чтобы он мог отправиться на Вегу. Кагура утверждает, что там есть редкая регура, за которой он охотится. Микаги хочет увидеть, насколько сильна и уникальна Ира. После ухода Майка Изуму говорит Джину продолжать следить за Кагурой. Если дело дойдет до драки, они силой заберут у него костюм Митры Агнес. Кагура заходит в одну из камер на объекте, и выясняется, что Алисия содержится в одной из камер. Вернувшись на Вегу, Кагура пытается напасть на Шрада, но тот ловко маневрирует и уклоняется от его атаки. Кагура расстроен и решает сбежать вместо того, чтобы сражаться со Шрадом. Он тоже хочет напасть на Микона. Пока Джессика и остальная команда направляются в Академию, Джессика спрашивает Донара, почему Шраду не разрешается участвовать в битвах. Затем Донар рассказывает им историю, стоящую за Шрадом. Шрайду с самого начала нравилось играть музыку. Однако его музыка оказывает негативное влияние на людей, и этот эффект заставил его родителей устранить друг друга. И после этого Шрейда приютили плохие люди, которые использовали его в своих интересах. Он стал агентом разрушения. Позже директор лично следил за Шрейдом. Однако они выяснили, что жизнь Шрейда сокращается каждый раз, когда он пилотирует водолея. Он слишком силен для энергии, которую может излучать машина. Именно по этой причине Шрайди был исключен из списка пилотов. Кагура занята поисками Микона и Амады по всему городу. Он решил воспользоваться своим костюмом. Он знает, что в костюме ему будет лучше видно город. Он надевает свой костюм, но в это же время появляется и аквариум. Каен понимает, что Кагура надевает тот же костюм монстра, что и раньше. Дзен сообщает им, что костюм, на который они смотрят, называется Метракница. Кагура начинает путешествовать по городу, и водолею трудно остановить его. Каен и его самолет врезались в стену. Микона и Амада прячутся в заброшенном доме.
Джессика пытается увести Кагуру из города, но у нее не очень получается. Несколько мгновений спустя Кагура находит Амату и Микона. Каяну удалось выбраться из стены, в которой он застрял, но теперь у него сломана рука. Ему будет нелегко управлять своим вектором. Шрайд видит это и вызвался заменить Каенну. Каен не хочет, чтобы он это делал, потому что это опасно, но Шрайд настаивает. Шрайди берет на себя управление вектором, и Каяна выбрасывают. Чтобы перевернуть ход битвы с ног на голову, Энди тоже выбрасывают, и Амата берет на себя управление вектором. Амата приказывает Макона покинуть этот район. Власти обеспокоены тем, что Шрейд пилотирует вектор. Векторы объединяются и становятся водолеями. Сила Шрейда способна усилить способности Джессики и Аматы. Благодаря Шрейду, управляющему вектором, создана новая форма водолея. Водолей стоит перед Кагурой и его костюмом. Водолей бросается на Кагуру, и они способны нанести смертельный удар. Шрайди ощущает на себе все последствия боя. Он уже явно выглядит измотанным. Кагура тоже ощущает последствия нападения. Его мощный костюм поврежден силой Шрада. Он хочет продолжать сражаться, хотя прекрасно понимает, что проиграет. Как раз в этот момент появляется Джин и силой забирает Кагуру обратно на Альтаир. Микона наблюдает за тем, как Кагура улетает в космос. Шрайди сейчас ни на что не реагирует в кабине вектора. Позже директор навестит Шрайди в больнице. Она пытается убедить его перестать рисковать своей жизнью. Шрайду, похоже, все равно, находится ли его жизнь в опасности или нет. Он просто хочет использовать свои способности без страха смерти. Еще в школе Энди протестовал против того, что девочки и мальчики не сидят вместе. Он считает, что между ними должна быть какая-то связь. Большинство мальчиков согласны с Энди. Они поддерживают идею, которую он пытается навязать. Девочки тоже придерживаются того же мнения, что и он, за исключением Микса. Микс настаивает на том, что мальчики нечистые и девочки не должны общаться с ними. Учитель решил провести голосование. Голосование заключается в том, чтобы выбрать своих партнеров по сидению. Энди рад этому решению. Он в восторге от того, что у него наконец-то будет дама, с которой он сможет сесть за стол переговоров. Бюллетень для голосования подготовлен, и каждый студент выбирает свое место. В итоге Амата и Макона садятся вместе. Неудачный заезд Энди продолжается, и в итоге он оказывается рядом с Миксом. Микс худший человек, за которого он может молиться, но у него нет выбора. Каян и Шрайди также будут сидячими партнерами. Это становится забавным, потому что Каян видит в Шраде своего соперника. Тем временем Каян отправился забирать Шрада из больницы. Шрайд называет Каяна своим хорошим другом, в то время как Каян считает Шрада придурком. Место рядом с Энди занято мягкой игрушкой. Им интересно, кому принадлежит эта мягкая игрушка. Затем до Энди доходит, что ходят слухи о мягкой игрушке. В академии когда-то была студентка, которая всегда была сама по себе. У нее не было друзей. Одиночество оказалось для нее невыносимым, и однажды она исчезла из академии. Плюшевое животное было ее единственным другом, и сообщалось, что его можно было видеть бродящим по школе ночью. Джессика ни на йоту не верит этим слухам. Вернувшись на Альтаир, Джин занята симуляцией боевых действий. Он пытается использовать собранные данные для совершенствования своего костюма и оружия. Кагура, с другой стороны, находится под домашним арестом, и это может продолжаться еще какое-то время. В тот вечер Амада был занят уборкой в классе, когда заметил, что Джессика смотрит на него. Когда он закончил, он понял, что Джессика все еще ждет его. Джессика хочет, чтобы они вышли из класса вместе. Похоже, они единственные, кто находится в учебном корпусе в этот час. Подойдя к двери, они обнаруживают, что она заперта. Амада легко может понять, что Джессика напугана, и именно по этой причине она остается с ним. Проходя по коридору, они натыкаются на мягкую игрушку. Эта парочка пугается, когда видит, что мягкая игрушка ходит и разговаривает с ними. Джессика хватает Амату, и парочка убегает. Тем временем Микона стоит во дворе и думает о Кагуре. Она все еще там, когда Амата и Джессика выбегают, держа друг друга за руки. Микона сразу догадывается, что между ними что-то происходит. На следующий день Джессика и Амада пытаются описать события, произошедшие с их одноклассниками, когда вмешивается Микона. Она ревниво обвиняет их в том, что они были любовниками. Амада шокирован, когда слышит это, но времени на разговоры нет. Похитители появились снова. Их внимание необходимо для борьбы с врагами. Каян, Джессика и Амада отправляются на поле боя, чтобы сразиться с врагом. Вражеский корабль выглядит более мощным, чем те, с которыми они сражались в прошлом. Дзен советует им избегать прямого попадания с корабля. Они должны лететь низко, когда вступают в бой с машиной. Оказывается, именно Джин управляет машиной из безопасного места. Водолей вскоре попадает под удар врага. Их энергетический уровень падает, и скафандр получает серьезные повреждения. Они вынуждены разделиться на группы для облегчения маневрирования. Им нужно найти решение текущей проблемы. Именно в этот момент командир предлагает сменить элемент. Энди заменит Юноху. Оказывается, Юноха – это так называемая таинственная мягкая игрушка. Мягкая игрушка садится в кресло пилота и превращается в девочку. Она разговаривает со своими товарищами, и это становится для них шоком. Они удивлены, что она может говорить. Затем она извиняется за то, что напугала Маду и Джессику прошлой ночью. Она сообщает Макона, что дуэт говорит правду, и у них ничего не происходит за кулисами. Она просит своих товарищей доверять ей и сражаться вместе с ней. Благодаря этому векторы сливаются воедино, чтобы снова стать водолеем. Джин уверен, что он легко справится с водолеем. Он стреляет в них зарядом, но пуля проходит сквозь них. Оказывается, сила Юнохи делает их прозрачными. Они полностью защищены от вражеских атак. Они кажутся непобедимыми, но они все еще там. Они бросаются на врага и наносят
наносит смертельный удар, который отбрасывает врага назад. Машина уничтожена, и Джин признает свое поражение. Однако он смог собрать новые данные о ходе боя. После боя Микона приносит извинения за поспешные выводы об Аматё и Джессике. Команда заверяет Юноху, что они всегда рядом и ей не нужно стесняться. Оказывается, с тех пор она была среди них, но использовала свою силу, чтобы спрятаться. Теперь она чувствует себя комфортно и прикасается к Амаде. Амада начинает парить, как обычно. Затем до Джессики Макона доходит, что Амада плавает буквально для всех. Далее Энди объясняет, почему он роет ямы. Он верит, что в почве есть неизведанные миры, и он хочет найти эти миры. Другими словами, мир, о котором он говорит, это женское общежитие. Он роет яму, чтобы добраться до женской раздевалки. Он копает яростно и вскоре прорывается к отверстию. Внутри маленькой комнаты он находит маленькую книжку. Он взволнованно берет ее в руки, чтобы показать своим друзьям. Его друзья заняты разглядыванием фотографий, которые они сделали, когда появляется Энди. Он рассказывает им о книге, которую только что нашел. Он говорит, что эта книга может быть книгой звезд-близнецов. Это легендарная книга, которая позволяет любому, кто ее заполучит, управлять аквариумом по своему желанию. Они спрашивают его, откуда у него эта книга, но он затрудняется ответить. Он не может сказать им, что направлялся в женское общежитие, когда наткнулся на эту книгу. Тем временем Донар и остальные хотят знать, что нашла директор Крия, пока была в отъезде, но она отказывается предоставить какую-либо конкретную информацию. На следующий день Энди рассказывает своим одноклассникам, что прочитал книгу. В одной из глав он нашел особое правило. Он утверждает, что это правило является чем-то очень важным для владения аквариумом. Это правило гласит, что они всегда должны носить белые или синие носки. Благодаря анализу, который он проводит, его друзья быстро понимают, что книга, которую он нашел, это не легендарная книга, а школьный справочник. Его настроение сразу же падает, когда он осознает это. Он думал, что нашел что-то хорошее. Сейчас на Альтаире видно, как Изума обсуждает это с Джином. Он сокрушается по поводу количества собранных ими агур, которые погибли при транспортировке. Оказывается, что агуры, о которых они говорили, это женщины. Он рассказывает, что разразилась неизвестная эпидемия, которая уничтожила всех женщин на планете. В настоящее время на планете нет ни одной женщины. У нас нет возможности размножаться, так как на планете есть только мужчины. Все женщины, которых они похищали в прошлом, умерли во время транспортировки. Им нужна женщина, способная пережить пространственный переход. Кагура всегда считала, что Макона именно тот человек, который им нужен. Чтобы убедиться, права Кагуры или нет, Изума решает отправить Джина на Вегу еще раз. На этот раз он будет пилотировать машину физически. Нет необходимости использовать пульт дистанционного управления, чтобы он мог очень хорошо оценить ситуацию. Джин принимает задание и снова начинает модифицировать свой костюм. Он использует данные, которые собрал ранее, для создания более прочного костюма. Сейчас на Веге Амата и его друзья заняты обсуждением школьного дресс-кода. Микс обвиняет Джессику в том, что она слишком сильно обнажает свое тело. Она говорит, что женщина не должна слишком сильно выставлять себя на показ. Микона уже испытывает искушение надеть откровенную одежду, потому что совершенно очевидно, что Амата не сводит глаз с тела Джессики. Именно в этот момент раздается сигнал тревоги о том, что в городе орудует похититель. Необходимо, чтобы подразделения выдвинулись и вступили в бой с врагом. Дзен посылает Амату, Микона и Джессику. Векторы объединяются, образуя аквариум. Тем временем битва между Джинном и аквариумом проецируется на Кагуру. Ему больно смотреть, как Джин причиняет боль Микона. У Микона и остальных нет ответа на окончательный иск Джина. Он уже готов к любой атаке, которую они могут придумать. Он только ухудшает жизнь команды и наносит ей удары в упор. Эти атаки не наносят внешнего урона. Они попадают непосредственно в систему и причиняют вред операторам. С них начинает срываться одежда, и Водолей вынужден разделиться на группы. Джин гонится за Джессикой. Джессика инстинктивно уклоняется от атаки, которая могла бы ее прикончить. Они способны понять, что их тело может почувствовать атаку, как только оно будет открыто. Из-за этого троица начинает срывать с себя одежду. Даже застенчивая Микона вынуждена срывать с себя одежду, чтобы повысить уровень своей силы. Уровень их силы взлетает до небес, и они снова становятся единым целым. Чем больше они смущаются, тем выше становится их уровень силы. Джин стреляет в них, но они легко уклоняются от атаки. Джин слишком поздно понимает, что аквариум подобрался к нему слишком близко. Они наносят мощный удар, который разрушает костюм Джина. После того, как они одерживают победу, Макона возвращается к своему застенчивому я. Дзен информирует группу о том, что нападение – лучшая защита. Он пытается спровоцировать еще более бесстыдную драку. Позже Зесике удается раздобыть милую фотографию Аматы, которую она держит при себе. На Веге Изума и его товарищи обеспокоены тем, что они не получили никаких сообщений от Джинна. Машина, которой он управлял, была полностью разрушена, но нет никаких признаков того, что он был убит внутри машины. Джин очень важен, и они не могут позволить себе потерять его. Он последний сын Альтаира. Некоторые из самых близких друзей Джина злятся из-за того, что им не дают разрешения отправиться за Джинном. Они считают, что Джин попал в беду, а начальство ничего не предпринимает по этому поводу. Они втроем обсуждают это, когда перед ними появляется Микой. Он использует свою силу, чтобы усилить их желание спасти Джиннов. Эта троица не против нарушить правила, чтобы спасти своего друга. В следующей сцене Энди просыпается и обнаруживает, что все ямы, которые он выкопал, засыпаны. Это начинает его расстраивать. Он совершенно уверен, что виновником является девочка, но Амата утверждает,
предполагает, что это может быть мальчик. Тем временем Макона обедает в кафетерии. Джессика дразнит ее из-за Аматы. Она утверждает, что не испытывает к Амате никаких романтических чувств. Джессика предлагает оставить Амату ради него, но Макона никак на это не реагирует. Похоже, Джессика начинает проявлять большой интерес к Амате. В другом месте режиссер обеспокоен тем, что тьма в сердце Шрайды становится все сильнее. Каенна также обеспокоена тем, что Шрайды не годятся для участия в битвах. Позже Энди и Амата приступают к рытью ям. Амата удивляется, почему Энди всегда роет ямы. Энди отвечает так же, как и раньше. Он делает это для того, чтобы раскрыть скрытые в земле миры. Энди верит, что под землей существует целый новый мир со своей культурой. Однако все, о чем говорит Энди, это женский туалет. Как раз в этот момент дырки снова начинают заполняться. Их выталкивают из отверстия, и они оказываются лицом к лицу с человеком, который закрывал отверстие. Это никто иной, как Микс. Для Энди это стало шоком. Этот дуэт соперник, и теперь выясняется, что они оба обладают противоположными способностями. Между ними разгорается ссора. Микс задается вопросом, почему Энди роет ямы. Почему Энди задается вопросом, почему Микс их засыпает. Пока они заняты спором, Дзен стоит вдалеке и наблюдает за ними. У него уже есть идея, когда он видит это. Он возвращается в операционную, чтобы поговорить о том, что Микс и Энди были в одной группе. Вскоре после этого Энди и Микса доставляют на док-станцию. Дзен хочет, чтобы они управляли векторами и, возможно, объединились в Аквариан. Дуэт отказывается от этого предложения. Начинается тренировка, и все, что дуэт делает во время тренировки, это спорит. Они продолжают спорить о том, кто прав, а кто виноват. Симуляция заканчивается тем, что ее прерывают без какого-либо желаемого результата. После тренировки дуэту назначается наказание, которое он должен отбыть. Их запирают в комнате, где Микса заставляют проделывать отверстия, а Энди приказывают засыпать их. Энди дразнит Микс и спрашивает, почему она так сильно ненавидит мужчин. Он задается вопросом, не ненавидит ли он также ее отца. Ее настроение меняется, как только Энди упоминает о ее отце, и она не произносит ни слова, пока они не выходят из комнаты. Позже Микона рассказывает Амате, почему Микс ненавидит дыры. Судя по всему, отец Микса был репортером, но ушел с женщиной. Это, должно быть, оставило в ней глубокую рану, и именно по этой причине она ненавидит дыры. У нее в сердце большая рана, которая до сих пор не зажила. На следующий день похитители, как обычно, появляются в Веге. Это товарищи Джина, которые ищут его. Чтобы сразиться с врагами, Дзен приказывает Микона, Миксу и Энди выдвигаться вместе. Он хочет, чтобы они собрались вместе и научились работать сообща. Энди в восторге от того, что он наконец-то сможет объединиться с Миксом, но Микс этого не хочет. Она отправляется на поиски врагов в одиночку, но Энди останавливает ее. Он напоминает ей, что она не может справиться с врагами в одиночку. Энди и Макона пытаются убедить ее избавиться от раны в своем сердце. Микс прислушивается к ним и пытается слиться с ними воедино, но у него ничего не получается. Она не выкладывается полностью, и это приводит к катастрофическому образованию. Энди получает удар в процессе, и это вина Микса. Энди травмирован, и Амата быстро заменяет его. Энди возвращается на базу, но у него все еще есть связь с Миксом. Амата и Микона отправляются за Миксом и убеждают ее присоединиться к ним. Она соглашается присоединиться к ним, и это ее первый раз, когда она это делает. При этом она испытывает невероятные ощущения в своем сердце. Оказывается, сила Макона заключается в создании связей между элементами. Они образуют могущественного водолея, и Микс использует свою силу, чтобы заполнить дыры в броне противника. Когда они пытаются выстрелить в водолея, их уничтожает их же собственное оружие. Микс залепил все дыры в броне, и их артиллерия никак не может пробиться. Микс наконец-то смогла преодолеть свой страх слиться с парнем. После битвы Микс и Энди все еще продолжают спорить друг с другом. Похоже, что это их собственный способ установить связь друг с другом. С другой стороны, Микона и Амата переживают романтический момент, когда Дзен останавливает их. Он напоминает им, что в Академии нет места романтическим отношениям. Джессика стоит в отдалении и смотрит на дуэт. Камера переключается на другой ракурс, чтобы показать, что Джин жив. Он наблюдает за Академией издалека. Вскоре после этого Джин направляется в Академию, и его представляют студентам как нового кандидата, переводящегося из другой Академии. Джин потрясен, когда видит девочек в классе. Он удивлен, что здесь так много редких агур, из которых он может выбирать. После представления Джинна окружают девушки. Он все еще новичок в этом деле и понятия не имеет, как отвечать им или взаимодействовать с ними. Каян проводит Джинну обычную экскурсию по школе. Он водит его туда, где частично разрушена Берлинская стена. После этого его отводят в операционную, известную просто как узловая комната Неодевы. Именно здесь они разрабатывают стратегию и тактику для Аквариан. Джин, кажется, теряется, когда Каян упоминает Аквариан. Он понятия не имеет, что Аквариан — это то же самое, что механический костюм, в котором они обычно сражаются. Даже Каян удивлен, что Джин понятия не имеет, что такое Аквариан. Как раз в этот момент во время экскурсии появляется Амада. Они с Каяном, как обычно, начинают спорить. Джин использует эту возможность, чтобы улизнуть от них. Он направляется к ангару, где хранится оружие. Он быстро осматривает помещение. На следующий день он связывается с Изума и докладывает ему о ситуации. Изума говорит ему, чтобы он вернулся живым и обязательно привез с собой что-нибудь подходящее. Джин рассказывает, что люди используют примитивные технологии по сравнению с их собственными. Именно поэтому он смог легко взломать систему Академии и проникнуть в их базу данных. Ему нужно как можно быстрее найти самого сильного Юру. У него с собой есть устройство, которое позволяет ему с легкостью выполнять свою задачу. В следующей сцене Джин видит, как Энди и Микс спорят друг с другом. Это стало для него неожиданностью. Он не понимает, почему дуэт спорит из-за дыр. После этого Джин случайно заходит в женский туалет этого делать. Пока она разговаривает с ним, по ее щекам текут слезы. Она убегает от смущения. Слезы Юнохи легко доходят до Джина. Киан теперь преследует Джина, потому что подозревает, что он является пилотом гигантского похитителя, с которым они сражались. В ту ночь Киан сидел в своем кабинете и собирал данные о девочках. Он узнал,
знал, что Юноха – девушка, обладающая способностью к прозрачности. Он вспомнил свою битву с Юнохой, в которой она заставила машину исчезнуть. Она передала все данные Изума, а также упомянула о слезах Юнохи. Слезы Юнохи, должно быть, сломили его. Изума говорит ему схватить Юноху и забрать ее с собой, если он будет волноваться. Он встает и говорит Энди и Амате, что готов присоединиться к ним в рытье ям. Это хорошая новость для них обоих, и они быстро отводят Джина к новой яме, которую они копают. Эта яма находится в уединенном месте, которое Миксу, возможно, будет трудно найти. Яма, как обычно, ведет в женское общежитие. Таков был план Джина с самого начала. В тот момент, когда они прибывают в общежитие, он оставляет парней одних. Он направляется к комнате Юнохи. Он бросает камень в ее окно, чтобы привлечь ее внимание. Юноха подходит к окну и раскрывает свои намерения. Он хочет, чтобы они больше разговаривали. Юноха стесняется и возвращается в свою комнату. Джин не собирается сдаваться и лезет в окно. Он как раз это и делает, когда появляется Каян. Он делает предупредительный выстрел в Джинна. Амада и Энди потрясены, увидев, что Каян целится в Джинна из пистолета. Джинну удается добраться до окна Юнохи, и она выходит, когда слышит выстрел. Каян освобождается от Амды и Энди. Он стреляет из пистолета в Юноху и Джина. Джин подсознательно активирует свою силу, чтобы блокировать взрыв. Оказывается, сила Джина — это создание барьера. Джин даже не имеет ни малейшего представления о том, что у него есть такие способности. Сейчас на Альтаире Изума покидает свои покои и направляется в криокамеру. Он стоит перед капсулами и пристально смотрит в глаза Алисии. Он как раз в самом разгаре, когда появляется Микаге. Изума отчитывает Микаге за то, что тот вошел в комнату без его разрешения, но Микаге все равно. Микаге знает причину, по которой Изума проводит время с Алисией. Микаге рассказывает, что после того, как Альтаир потерял всех своих женщин, у них не было другого выбора, кроме как исследовать Вегу, чтобы сохранить надежду. Идзума был одним из тех, кто отправился на разведку. Алисия – одна из девушек, которых выбрали, чтобы вернуть надежду Альтаиру. Однако она погрузилась в глубокий сон, когда они были на пути к Альтаиру. С тех пор она оставалась такой, но Изума никому не позволял прикасаться к ней. Кроме того, у Алисии остался сын на Веге. Майка Эйдж хочет избавиться от Алисии, потому что считает ее ненужным товаром, но Изума останавливает его. Изума напоминает Микаге, что никто не должен прикасаться к Алисии. У Микаге нет другого выбора, кроме как отступить. Изума говорит Микаге, что Джин проник в гнездо механических ангелов. Под механическими ангелами он подразумевает Водолея. Есть надежда, что он найдет кого-нибудь полезного для них. Микаге возвращается в свои покои, где Кагуру держат в плену. Кагура изо всех сил пытается вырваться, но у него нет на это ни сил, ни желания. Микаге начинает говорить Кагуре обидные вещи о Макона. Он хочет, чтобы тот вырвался на свободу, если он действительно настроен серьезно. Он хочет, чтобы любовь Кагуры возродилась. Кагура злится на то, что говорит Микаге. Он превращается в зверя и вырывается из своего заточения. Он бросается на Микаге, но Микаге говорит ему отправиться в путешествие любви, если он хочет утолить свою жажду любви. Кагура в своем зверином обличии покидает Майка Эйджа и направляется в ангар. Он легко вырубает охранников, чтобы получить доступ в ангар. Сигнализация срабатывает немедленно. Тем временем Майк Эйдж раскрывает свои истинные намерения. Его цель не найти настоящую Ира, а пробудить механического ангела Генезиса, который спит в Веге. Сейчас на Веге Каян и Джин оба заключены под стражу. Джин заперт за то, что пробрался в женское общежитие, в то время как Каян заперт за то, что направил пистолет на свою одноклассницу. Джин первый, кого освободили, в то время как Каяна оставили в камере, чтобы он вспоминал о своих решениях. Когда он выходил из камеры, Джин столкнулся с Юнохой. Она, как обычно, держала в руках свою мягкую игрушку. Тем временем директор и остальные высокопоставленные лица выяснили, что Джин не тот, за кого себя выдает. Они решили ничего не предпринимать, потому что им нужна его сила. Пока у него есть сила, он является кандидатом на роль Нео-Дивы. С другой стороны, Амада и его друзья считают Джинна загадочным существом, но это не делает его плохим парнем. Зесика косвенно целует Амату, когда она берет его напиток и использует ту же соломинку, что и он. Вернувшись на Альтаир, Кагура успешно приобрел свою броню и пытается покинуть планету. Изума приказывает закрыть врата, чтобы у него не было возможности сбежать. Энди подходит к Амате и дразнит его из-за Макона. Он прекрасно знает, что Амата положила глаз на Мака. Он советует Амате поработать над этим, пока он не потерял ее. Амата напоминает Энди, что романтические отношения запрещены. Затем Энди говорит Амате, что он может зарезервировать Мак, пока не закончится война с похитителями. Однако он должен сообщить ей о своих чувствах сейчас, пока не стало слишком поздно. Амата думает о том, что сказал Энди, и понимает, что на самом деле он просто плюет на факты. Амата помнит, что Кагура охотится за Макона, и он может стать проблемой. Амата не теряет времени даром и немедленно обращается к Макона. Чем раньше, тем лучше для него. Вернувшись на Альтаир, Изума сообщает Кагуре, что не может позволить ему уйти, потому что он ведет себя неразумно. Кагуру не волнует мнение Изума. Он просто хочет уйти. Он готов разрушить город, чтобы достичь своей цели. Он нападает на город, и Изума вынужден послать за ним армию. Изума также видит, что могущество Кагуры неизмеримо возросло. Он задается вопросом, откуда у него такая сила. Тем временем Микаге обеспечивает Кагуру необходимой поддержкой и силой из своих покоев. Кагура внезапно осознает, что машины ушли с поля боя. Он смотрит вперед и обнаруживает, что для атаки на него была развернута мощная артиллерия. В него запускают мощные снаряды, чтобы вывести его из равновесия. На другой планете Джессика стоит перед зеркалом и удивляется, почему она не нравится Амате так, как ему нравится Микона. Стоя перед зеркалом, она мельком видит Микона и Кагуру. Тем временем Амата повела Микона на берег реки, чтобы обсудить с ней его чувства. Он хочет расспросить ее о ее планах после окончания войны. Продолжая сражаться, Кагура попадает под артиллерийский обстрел и падает на землю. Машины окружают его с уверенностью, что он побежден. Именно в этот момент Кагура восстанавливает свои силы и уничтожает
уничтожает все машины. Он усиливает свою броню, и его машина обретает крылья. Он парит в небе и уничтожает своих врагов. Микаге открывает ему врата, и Кагура сбегает с планеты благодаря помощи Микаге. Джин в одиночестве пытается съесть хот-дог, когда перед ним появляются две девушки. Они требуют, чтобы они сделали с ним милые фотографии. Он застенчивый, но они обязательно сделают те снимки, которые им нужны. В другом месте Амада сообщает Энди, что он не может поговорить с Микона о своих намерениях. Энди понимает его и предлагает ему помочь. Он рассказывает о захватывающем мероприятии, которое можно провести, чтобы объединить их вместе. Поскольку на следующий день будет отмечаться годовщина Академии, он предлагает организовать мероприятие, чтобы оживить обстановку. Энди дает Амате письмо, чтобы она передала его Микона. Они приходят в класс, и Амата бросает записку Микона. Она ловит ее и узнает, что это приглашение в общежитие для мальчиков. Джессика находит это в своих руках, и Амата тоже приглашает ее к себе. Энди недоумевает, почему Амата приглашает Джессику, когда ему нужно побыть наедине с Макона. В тот вечер Энди занялся подготовкой их комнаты. Он убирал их комнату, когда вошел Джин. Энди предлагает Джинну тоже присоединиться к ним. Это поможет ему привыкнуть к девушкам. Несколько мгновений спустя Джессика и Макона входят в дыру, чтобы попасть в мужское общежитие. Они проползают через дыру, когда обнаруживают, что Юноха следует за ними. Она просит этих двоих присоединиться к ней. Тем временем Шрайди и Каян что-то обсуждают во дворе. Шрайди знает, что Каян осторожничает с Джином, и именно по этой причине он оказался под стражей. Как раз в этот момент девочки выходят из ямы и натыкаются на Каяна и Шрайди. Девочки направляются в комнату Энди и Амады, но их сопровождают Каян и Шрайди. Девочки рассказывают, что по дороге они столкнулись с мальчиками. Энди быстро объясняет парням, что в том, что они хотят сделать, нет ничего необычного. Они просто хотели весело провести время вместе, готовясь к завтрашней годовщине. Джессике сказали, что мальчики хранят у себя под кроватью фотографии неправильной формы, и она сразу же отправилась искать под кроватью Ахмады. Она нашла фотографию актрисы Сильфи, которая является тем же человеком, что и Алисия. Джин был удивлен, когда увидел это. Все присутствующие в комнате узнали в Алисии актрису из популярного фильма «Небеса аквариума». Юнахан знает, что Джин фанат Алисии, и она просит его показать группе свое устройство. Джин вынужден достать устройство и показать им видео с пением Сильфи. Группа решила показать этот фильм на юбилейном мероприятии. На следующее утро Энди приступил к раздаче постеров и информированию людей о фильме. Джин уединился в укромном месте, чтобы связаться с Альтаиром, но до него не дозвонились. Пока он был в центре всего этого, Юноха увидела его. Джин погнался за ней, полагая, что она подслушивает его разговор. Она попыталась оттащить ее назад и случайно порвала своего плюшевого мишку. Юноха со слезами на глазах оставляет плюшевого мишку Джину. Тем временем Амата и Микона заняты установкой проектора, который им нужен. Это напоминает им о их первой встрече в кинотеатре. Во время их разговора Амата рассказывает, что Алисия его мать, и именно поэтому у него с собой эта фотография. Амата объясняет, что его мать бросила его, когда он был еще совсем маленьким. Он считает себя нежеланным ребенком, но Макона поправляет его. Амата понятия не имеет, где его мать. Амада спрашивает, будет ли Макона смотреть фильм вместе с ним, и она соглашается. Он приходит в восторг и начинает парить. Джессика видит это, и ее гнев растет еще больше. Пока он находится в своей комнате, Джин понимает, что ему нужно извиниться перед Юнохой. Он починил плюшевого мишку и готов вернуть его ей. Сейчас на Альтаире Микаге сообщает, что собирается вмешаться в миссию Джина. Позже Ахмада находит Юноху и возвращает ей плюшевого мишку. Он извиняется за то, что порвал его. Юноха уверяет Джина, что она не шпионила за ним. Она прекрасно понимает, что у людей есть свои секреты, и готова уважать это. Юноха благодарит Джина за то, что он починил плюшевого мишку, и сообщает, что плюшевого мишку зовут Тама. Дуэт соглашается встретиться снова в тот же вечер, чтобы посмотреть фильм. В тот вечер Джин нигде не мог найти свое устройство. Майк Эйдж, сам того не подозревая, использовал свои способности, чтобы переместить устройство. Юноха находит устройство там, где они с Джином должны встретиться. Она поднимает устройство и слышит какую-то информацию, которую Изума пытается передать Джину. Изума сообщает, что Кагура скоро будет рядом с ними, и ему нужно забрать девочку до прибытия Кагуры. Появляется Джин, и Юноха быстро прячет устройство и даже не реагирует так, как будто оно у нее есть. Вскоре после этого начинается фильм, и все рассаживаются, чтобы посмотреть. Пока они смотрят, Амада и Макона сближаются. Амада приходит в восторг и начинает парить. Именно в этот момент срабатывает сигнализация из-за присутствия похитителей. Амада и Макона натыкаются на Кагуру, которая только что прибыла на планету. Парочка пугается и падает на ветку дерева. Джин беспокоится и просит Юноху пойти с ним. Кагура занята поисками Микона на базе. Он обнюхивает всех девушек в своем присутствии, чтобы узнать, есть ли среди них Микона, но это не так. С другой стороны, Юноха сообщает Джину, что у него с собой его устройство. Она сообщает, что услышала сообщение, которое предназначалось ему. Она достает устройство, чтобы показать ему, и он хватает его. Рядом с ними раздается взрыв, и Юноха теряет сознание от страха. Власти уже эвакуируют студентов, чтобы избежать жертв. Однако 20 студентов по-прежнему числятся пропавшими без вести. Микона, Амата и Джессика сумели добраться до ангара, и они готовы выдвигаться со своими переносчиками. Эта троица собирается
открывает аквариум и отправляется за Кагурой. Кагура замечает их и улыбается. Он искал Микона. Это удивляет троицу, когда Кагура называет Микона Сильфидой. Кагура бросается на Водолея, и у них нет возможности остановить его. Совершенно очевидно, что он стал сильнее, чем в прошлый раз, когда они сражались. Он улучшил свой костюм и использует больше энергии. Дзен объясняет, что Кагура использует силу обращения вспять. Похоже, что он также обладает стихийными способностями. С другой стороны, Джин отвел Юноху в ангар. Она просыпается и видит, что Джин готовит один из переносчиков. Джин раскрывает свое намерение забрать Юноху с собой на свою планету. Юноха хочет, чтобы он присоединился к ним в битве с Кагурой, но он отказывается. Он говорит, что у него есть своя миссия, которую он должен выполнить. В тот момент, когда он активирует вектор, те, кто находится в операционной, получают предупреждение о том, что активирован один из зарезервированных векторов. Камера показывает, что предателем является Джин. Каян злится, потому что в конце концов он был прав. Он предлагает пойти за Джином и остановить его. Битва между Водолеем и Кагурой продолжается. Они удивляются, почему Кагура стала намного сильнее, чем в прошлый раз. Они узнают, что он подпитывается странной аурой. Аура передается по эфирной трубке непосредственно с Альтаира. Именно Мика помогает Кагуре пройти через пространственные врата. Единственное решение, которое у них есть, это перекрыть пространственные врата. Как только они это сделают, они смогут перекрыть подачу энергии в Кагуру. Именно в этот момент Микаге появляется перед теми, кто находится в операционной. Это стало шоком для всех присутствующих в комнате из-за его способности использовать навыки телепортации. Похоже, что Дзен и Донар знают, кто такой Микаге. Вернувшись в ангар, Юноха пытается убедить Джина не предавать их доверие, но тот отмахивается от этого. Его миссия для него важнее. Он активирует вектор и готовится покинуть планету. Каян прибывает туда слишком поздно. На тех, кто находится в операционном зале, нападает Микаге. Донар прыгает на Суоми, чтобы защитить ее, и при этом теряет сознание. Суоми, Крия и Зен единственные, кто может взаимодействовать с Микаге. Зен и Майк Эйдж начинают разговаривать так, словно у них есть отношения друг с другом. Когда Джин собирается пройти через врата измерений, Юноха проливает слезы и просит его пересмотреть свой выбор, потому что их друзьям нужна их помощь. Кагура победил Водолея, и он открывает люк, чтобы вынести Макона. Он все еще празднует свою победу, когда Амада приходит в сознание. Амада активирует крылья на своих ногах и отбирает Макона у Кагуры. Далеко ему уйти не удалось, потому что Кагура сбила его с ног. Кагура намеревается убить Амату, потому что он ему не нужен. Вернувшись в операционную, Микаге сталкивается с Дзеном и требует, чтобы тот рассказал ему о местонахождении солнечных крыльев. Как раз в этот момент Донар приходит в сознание и стреляет в Микаге из бластерного пистолета, но тот легко блокирует атаку. Микаге решает пока отступить. Кагура собирается уничтожить Амату, когда появляется Энди. Он заманивает его в ловушку в одной из своих нор. Амата и Макона могут воссоединиться с Энди и смешаться. Кагура в гневе выскакивает из норы с намерением уничтожить их. Появление других переносчиков предотвратило это. Директор немедленно приказывает элементам снова объединиться. Возвращение Джинна и Юнохи стало неожиданностью. Юноха убедил Джинна помочь ему. Джин тоже хочет объединиться с ними. Майк Эйдж является Джинну и решает, что его нужно наказать за предательство. Он дотрагивается до головы Джина и получает травму. Джин прекрасно оправляется от нападения и просит стихии слиться с ним. Стихии сливаются, и у них есть два Водолея, которые должны сразиться с Кагурой. Они впечатывают Кагуру в скалу, но он отвечает мощной контратакой. Команда знает, что им нужно перекрыть пространственные врата, чтобы победить Кагуру. Джин предлагает решение этой проблемы. Джин активирует свою силу, и все остальные элементы поддерживают его в создании мощной волны, которая разрушает врата. После того, как они успешно закрыли врата, Кагура бросается на них, но Джин использует всю свою силу, чтобы защитить своих друзей. Киан добивает Кагуру, и они выходят победителями. Однако рана на лбу Джина стала еще хуже, и он перестал реагировать. У него из кармана выпало устройство, и оно воспроизводит запись того, как сильно ему нравится Юноха. После того, как пыль осела, выяснилось, что Джин не выжил и умер от полученных травм. Джин и еще несколько человек были ранены во время битвы. Там проходит похоронная процессия по погибшим. Их возлагают в церкви и дарят цветы. Вернувшись на Альтаир, Изума узнал, что Джин мертв. Он обвиняет Микаге в смерти Джинна. Микаге также пытается спровоцировать восстание в городе. Мики объясняет Изума, что он должен был сделать то, что он сделал, чтобы облегчить им жизнь на Альтаире. Альтаир уже вымирает, и им нужно быстро найти решение. Им нужно доставить на планету самок, чтобы они могли продолжить свое существование в следующем поколении. Изума отчасти понимает, откуда взялся Макадж, и он просит прощения у Джина. Однако он надеется, что Джин не простит его и Альтаира за то, что они с ним сделали. Там, на Веге, у церкви забрали долг, и они должны быть перевезены на кладбище. Юноха отказывается показываться с тех пор, как умер Джин. Она заперлась в комнате и отказывается выходить. Микона беспокоится, но они не хотят ее беспокоить. Они хотят, чтобы у нее было личное пространство, и она могла побыть наедине со своим горем. Микона чувствует себя одиноким, когда к нему обращается Дзен. Дзен умоляет Микона подойти к Юнохе и попытаться вытащить ее из изоляции. Микона сначала отказывается, потому что хочет, чтобы Юноха горевала по-своему. Микона меняет свое мнение, когда Дзен сообщает ей, что Юноха потеряет себя, если будет продолжать в том же духе. В конечном итоге она разрушит себя, даже не осознавая этого. Микона не хочет, чтобы это произошло, и она соглашается найти Юноху и вытащить ее
ее из дома. Микона направляется туда, где остановилась Юноха. Она приносит Юнохе еду, чтобы помочь ей избавиться от плохого настроения. Юноха винит себя за то, что просто не согласилась последовать за Джином. Она утверждает, что Джин был бы все еще жив, если бы она последовала за ним. Микона хочет, чтобы Юноха последовала за ней, чтобы она могла отдать последние почести Джину. Юноха не решается выйти из комнаты, но позже соглашается. В другом месте Амата занята упаковкой вещей Джина. Устройство отваливается, и на экране появляется изображение Сильфи. Амата интересуется, находится ли его мать в данный момент на Альтаире. Вскоре после этого ученики отправляются на кладбище. Пока они находятся на корабле, некоторые из учеников уже приняли решение уйти из школы. Последнее событие оказало довольно негативное влияние на большинство учеников, и все они боятся за свое благополучие. Микс пытается убедить их, но Энди останавливает его. Он не хочет, чтобы она переубеждала студентов против их собственной воли. Через несколько минут они прибывают на кладбище, где покоятся мертвые. Именно в этот момент Дзен велит Энди выкопать несколько ям. Он не говорит им, для чего ему нужны эти ямы. Крия сообщает ученикам, что им удалось узнать о миссии Альтаира. Их цель — похитить женские элементы и использовать их для размножения. Из-за этого предстоит еще больше сражений. В ходе битвы обязательно погибнет больше людей. Если они хотят выжить в предстоящей битве, Дзен хочет, чтобы ученики погибли первыми. Он советует им залезть в ямы и зарыться в них. Он говорит, что этот процесс является частью их обучения. Макона и некоторые другие ученики злятся на то, что Дзен ведет себя бесчувственно. Их товарищи только что погибли, и вот что он им говорит. Затем Дзен объясняет, почему они должны это сделать. Он хочет, чтобы они перестали привязываться к живым. Шрайди первый, кто выполняет приказ, и он попадает в яму. Юноха присоединяется к нему, и прежде чем Микона осознает это, все они прыгают в ямы. Остались только Микона и Амата. Микона говорит, что она не попадет в яму. Дзен говорит ей, что она вольна делать все, что ей заблагорассудится. Он подкрадывается к Микона сзади, используя сверхскорость, и хватает Амату. Он бросает его в яму, и все дыры немедленно заделываются. На поверхности остаются только Микона и администрация школы. Несколько мгновений спустя некоторые ученики в страхе выбежали из нор. Тем временем Микой понял, что пытается сделать Дзен. Он также хоронит Кагуру вместе с учениками, чтобы придать ему силы. Амада и его друзья начинают чувствовать себя комфортно в ямах. Они способны чувствовать и общаться друг с другом благодаря тишине. Микона беспокоится о них и хочет вытащить их оттуда, но вскоре обнаруживает, что их связывает ее сила. Благодаря ей ее друзья могут расти как грибы после дождя. Ее друзья могут черпать из ее силы и избавляться от страха смерти. Амада и остальные переродились и восстали из своих могил. Микона встречает Амаду и поздравляет его с днем рождения. Они все еще праздновали свою победу, когда Кагура выскочила из одной из лунок. Они понятия не имели, что его тоже хоронят на том же кладбище, что и их. Дзен видит на лице Кагуры намерение убить, и он вытаскивает оттуда Крею. Он оставляет учеников сражаться с Кагурой. Он хочет посмотреть, как далеко они продвинулись в своем новом возрождении. Дорн говорит девочкам уходить, так как Кагура охотится за девочками. Он достает свой меч и бросается на Кагуру, но Кагура использует свой энергетический заряд, чтобы уничтожить меч и вывести Донара из равновесия. Энди вступает в бой и создает дыры под Кагурой. Он падает в эти дыры, и Микс заполняет их. Они думают, что этого достаточно, чтобы остановить Кагуру, но он бьет их током и вырывается оттуда. Он хватает Микс, но выбрасывает ее, потому что она не та, кто ему нужен. Он охотится за Микона, и даже Микона удивляется, почему этот парень преследует ее повсюду. Амада говорит своим друзьям увести Микона оттуда, пока Кагура не схватила ее. Двое студентов хватают Микона и уводят с места происшествия, чтобы обезопасить ее. Каян бросается на Кагуру, но тот легко сбивает его с ног. Амата тоже пытается попытать счастье, но Кагура слишком силен для них. Он прорывается сквозь них и превращается в зверя, чтобы преследовать машину с Макона. Его останавливает Шраде. Шраде использует свой звуковой навык, чтобы причинить Кагуре боль. Он прижимает его к земле звуком, но Кагуре удается освободиться от чар Шраде и продолжить погоню. Вскоре он догоняет их и использует свой навык разворота, чтобы переключить передачу автомобиля с ведущего на задний ход. Машина врезается в дерево, и Кагура хватает Макона, прежде чем кто-либо другой успевает его остановить. Он отводит Макона в башню, где прячет ее. Начинаются поиски Макона, и на это брошены все ресурсы. Донар, Энди, Юноха и Микс находятся в вертолете в поисках пропавшей девушки. Остальная часть команды должна продолжить наземные поиски. Макона просыпается и обнаруживает, что находится на вершине башни. Кагура стоит на страже и следит за тем, чтобы их не заметил свет вертолета. Он прикрывает ей рот рукой, когда вертолет находится поблизости, чтобы она не шумела и не привлекала внимание своих друзей. Кагура пытается связаться с Микаге, чтобы сообщить ему, что он получил посылку, но не получает никакого ответа. Он считает, что Микаге его не слышит, но ему это неизвестно. Микаге предпочитает не обращать на него внимания. В другом месте Зека говорит Амате, чтобы тот не слишком беспокоился о Микона. Она совершенно уверена, что Кагура не сделает ничего, что могло бы навредить Микона. Амата спрашивает ее, почему она так уверена в том, что говорит. Она рассказывает, что Кагура — человек судьбы Макона. Сейчас на башне Кагура уверяет Макона,
Макона, что не причинит ей вреда. Он даже зализывает рану Маконы и называет ее Сильфи. Макона замечает, что Кагура уже не в первый раз называет ее Сильфи. Затем он рассказывает эту историю. В то же время Джессика рассказывает историю для Аматы. В этой истории объясняется, что древо жизни увядало и нуждалось в спасении. Чтобы сделать это, двое влюбленных соглашаются расстаться, пообещав найти друг друга позже. Независимо от того, как далеко это зайдет, они обещают найти друг друга. Эти двое влюбленных — Аполлон и Сильфи. Кагура оказывается Сильфи, и он видит ее образ в Микона. Именно по этой причине он преследовал ее. Джессика надеется, что Кагура — это действительно судьба Микона, и у нее может быть шанс с Аматой. Как раз в этот момент они слышат грохот, доносящийся с башни, и могут сделать вывод, что Кагура прячется там. Они подбегают к башне, и Амата пытается добраться до Микона, но его останавливает Кагура. Он падает на землю, и Кагура бросается за ним. Он говорит Джессике, чтобы она связалась с Кианом и сказала ему, где они находятся. Он хочет отвлечь Кагуру, чтобы Макону было легче спасти. Он убегает, а Кагура в ярости гонится за ним. Вертолет вскоре находит Макону там, где она держится. Кагура вскоре догоняет Амату и избивает его. Амата пытается сопротивляться, но ему не сравниться с Кагурой. Кагура прижимает его к стене, и Амата теряет сознание. Пока он в отключке, он думает о тьме и своей связи с ней. Поскольку он уже переродился во тьме, ему удается найти выход из нее. Амата находит новый источник силы и начинает левитировать. Кагура пытается отбросить его прочь, но вокруг него появляется энергетический щит, который останавливает атаку. Кагура все еще готовится к новой атаке, когда появляется Киан и стреляет в него сзади. Кагуре удается вывести Киана из равновесия, и пистолет падает туда, где находится Амата. Киан приказывает Амате прикончить его. Амата поднимает пистолет и собирается прикончить Кагуру, когда появляется Микона и останавливает их. Она говорит Амате не убивать Кагуру. Внезапно появляются лепестки цветов и накрывают Кагуру. Затем Кагура уплывает вместе с лепестками. После побега Кагуры Крея вызывает Микона к себе в кабинет. Чтобы наказать ее, ей запрещено покидать общежитие. Это не является ее официальным наказанием, но она должна отбыть это наказание до того, как Крея решит, что с ней делать официально. Это делается для того, чтобы наказать Микона за то, что она позволила Кагуре ускользнуть из их рук. После того, как она вышла из офиса, Микона столкнулась с Юнохой. Юноха сообщает Микона, что она здесь, чтобы поддержать ее, в какой бы ситуации она ни оказалась. Микона задается вопросом, почему она сделала то, что сделала. Есть вещи, которые она до сих пор не понимает. Тем временем Энди и Амата прислушиваются к разговору этой парочки. Они используют свою потайную нору, чтобы шпионить за ней и слышать все, что она говорит. Двое парней возвращаются в общежитие, чтобы обсудить услышанное. Амата задается вопросом, действительно ли их судьба была решена 12 лет назад. Он задается вопросом, действительно ли они связаны. Энди говорит, что такая возможность существует. Он связан с Микс Фру Холлс, и Амате нужно найти свою собственную связь с Макона. Энди предполагает, что дуэт связан через Хаша. Чтобы попасть к Макона, Амате нужно понравиться Шушу. На случай, если ты забыл, Шушу – домашнее животное Макона. Амата направляется в продуктовый магазин, чтобы купить то, что, по его мнению, понравится Шушу. Зессика видит, как он выходит из магазина, и беспокоится о том, что она сказала Амате. Ей хочется взять свои слова обратно, но Микс говорит ей, что в этом нет необходимости. Там, на Альтаире, в городе под названием Железное море, в котором они живут, начались проблемы. Выработка электроэнергии снизилась, и это беспокоит Идзуму. Он рассказывает, что город был создан его матерью Аризой, и ему нужно найти решение этой проблемы. В следующей сцене Дзен раскрывает свою идею о том, как использовать элементы в реальных боевых тренировках. Они должны тренироваться так, как будто находятся на поле боя. Это должно подготовить их к предстоящим битвам. У него уже есть комбинации для тренировок. Вот Каенна, Бьянка и Малой. Им предстоит сразиться с Аматой, Зесикой и Макона. Вскоре после этого стихии и их переносчики прибудут на поле битвы. Они сольются воедино и станут водолеями. Дзен говорит им, что они могут свободно использовать силы стихий друг против друга. Они должны относиться друг к другу как к врагам. Это команда Амата против команды Киан. Киан хочет посмотреть, хватит ли у Аматы сил защитить свою сестру, и он первым спустит курок. Команда Киана атакует, в то время как команда Аматы остается в обороне. Киан и его команда упорно сражаются против команды Аматы. Амате тяжело бороться с противником. Их стихийные силы получили дополнительный импульс после тренировки в Грейвсе, но только команда Киана успешно использует этот импульс. Команда Амата, с другой стороны, просто легкая добыча. У них нет ответа на все, что бросает в них Каян. Аквариум Каяна имеет для них преимущество, потому что он создан для сражений на дальних дистанциях. Каян также обрел способность заглядывать на 3 секунды дальше в будущее, так что он может четко предсказать движение и тактику противника. Во время боя Амаде нужна какая-то мотивация, чтобы выбраться из той передряги, в которую они попали. Джессика решает рассказать Амаде о своих чувствах к нему. Она подходит к Амаде так близко, что ей трудно открыть рот. Нападение неминуемо, и скафандру удается увернуться от него. Во время этого процесса Джессика сообщает Амате, что любит его. Амата не могла этого услышать из-за взрыва. Он спрашивает Джессику, что она пыталась сказать, но она не может заставить себя повторить это. Джессика понимает, что
что такая возможность может больше не представиться. Она держит голову Аматы и говорит ему прямо в лицо, что любит его. Ее слова эхом разносятся по всему району, и те, кто находится в операционной, остаются ошеломленными. Как только она это сказала, аквариум Амады начинает двигаться сам по себе. Он достиг своего рода эволюции благодаря любви. Экуэриамыва создает мощный удар Мугена, который повергает всех в ступор. Дзен говорит зрителям, что это начало запретной любви. Удар Муген создает серию образов. Они видят другой аквариум, который им не принадлежит. Они видят двух мужчин, сражающихся друг с другом, и один из них похож на Дзен. Микона, кажется, знает другого человека, но она понятия не имеет, откуда она его знает. Оказывается, что фотографии, которые им показывают, сделаны 12 лет назад. На самом деле это Сильвия, а не Сильвия. Удар вызывает мощный взрыв, который прерывает видеосвязь. Существует также вероятность того, что остров будет полностью разрушен. Когда пыль осядет, они обнаружат, что с двумя водолеями все в порядке. Однако весь остров разрушен. Команда задается вопросом, какую силу они только что открыли с помощью запретной любви. Джессика осознает, что именно ее признание в любви вызвало внезапный всплеск силы, которая чуть не убила всех. По возвращении в академию Амада пытается поговорить с Джессикой о том, что она сказала, но ей трудно это сделать. Джессика говорит ему, что ему не нужно напрягаться. Она понимает его и не оказывает на него никакого давления. Джессика уходит, но Амада пытается затащить ее обратно. Пока они этим занимаются, Микона замечает этих двоих, и Ахмед быстро отпускает руку Джессики. Микона начинает ревновать и убегает. Амада пытается последовать за ней, но Шушу прыгает ему на лицо и царапает его, чтобы отговорить следовать за ними. Позже в тот же день Микона находит Джессику там, где она вспоминает о своих решениях. Джессика предпочитает не говорить о событиях этого дня. С другой стороны, Микс злится из-за того, что некоторые из них все еще думают о романтике, несмотря на то, что им предстоит сражаться. Амада слушает лекции о романтике от своих друзей в общежитии. Как раз в этот момент Дзен и Крея вызывают Амаду и остальных. Это чрезвычайная ситуация, и они должны немедленно сообщить об этом. Дзен сообщает команде, что отправляет их на сверхсекретное задание. Детали задания, его местоположение и содержание скрыты, так что ни на один из их вопросов не будет ответа. Векторы были запрограммированы так, чтобы доставить их к месту выполнения задания. Векторы также были снабжены необходимыми припасами, чтобы облегчить выполнение задания. На следующий день студенты отправляются в путешествие в неизвестном направлении. Сумой — единственный взрослый среди студентов. Она тоже понятия не имеет, в чем заключается их миссия. Единственные люди, которые знают о деталях миссии, это Крея и Зен. Амада подозревает, что их отправляют на поиски мифического водолея. Микона задается вопросом, не опасно ли будет выкапывать мифического водолея. Тем временем Микаге также следит за ситуацией и считает, что Дзен уже делает первый ход. Вскоре после этого они прибывают на остров, который, судя по всему, является их пунктом назначения. По прибытии туда командир говорит им, что они вольны делать все, что им заблагорассудится, пока они ждут дальнейших указаний о том, что им делать. Крия сообщает студентам, что внутри векторов есть купальники, которые они могут использовать. Несколько мгновений спустя мальчики садятся ловить рыбу. Пока они этим занимаются, Микс и остальные девочки заняты игрой. Микс играет с бананами, когда случайно попадает Энди по голове. Она берет Энди с собой на корабль, чтобы вылечить его травму. После того, как она заканчивает, Энди не дает ей уйти. Он хочет признаться Миксу в своей любви, но ему нужно набраться смелости, чтобы сделать это. Тем временем Джессика сейчас с остальными членами команды. Она замкнулась в себе. Она наслаждается тишиной и покоем, когда Микона находит ее. Эта парочка решает остаться вместе. Энди продолжает заикаться и в конце концов говорит, что хочет заполнить пустоту Микса. Он хотел сказать, что хочет заполнить пустоту в ее сердце, но сказал не то. Микс разозлился и ударил его по голове. Она в гневе покинула корабль и оставила его внутри. Микона и Джессика были заняты обсуждением того, чего хотят мальчики, когда погода внезапно изменилась. Тем временем Энди находится внутри корабля. Ему грустно из-за того, что его отвергли. Он чувствует себя так, словно его закапывают в яму. Он подсознательно начинает копать яму там, где сидит. Снаружи корабля открываются пространственные врата, и из них появляется похититель. Каенна, Мэллэй и Амата быстро надевают свой аквариум, чтобы сразиться с похитителем. Микс и остальные забираются на корабль, чтобы укрыться в яме, которую роет Энди. Он продолжает копать, не имея определенного места, где он хотел бы остановиться. Он понятия не имеет, что уже вырыл очень глубокую яму. Вскоре после этого он проделывает отверстие и падает в какую-то пещеру, в которой находится неизвестный предмет. Именно в этот момент Энди и все те, кто находится в отверстии, выбрасываются из него. Они снова оказываются на поверхности. Они внезапно оказываются внутри вектора. Все ученики теперь находятся внутри вектора, и они могут использовать его все вместе, чтобы противостоять похитителю. Погода становится холоднее с каждой минутой. Они бросаются на похитителя со всей своей огромной силой и наносят мощный удар Мугеном. Похититель уничтожен, а ученики выходят победителями. Вернувшись на Альтаир, Майк Эйдж смог выяснить, что некоторые компоненты, которые он ищет, находятся на острове. Однако главный компонент солнечного крыла до сих пор не найден. По возвращении в академию
Джессика возвращается в новом наряде. В наряде, который не обнажает ее живот. Ее друзья удивлены, почему она изменила свой стиль одежды. Джессика подходит к Макона, чтобы сказать ей, что она не возражает против односторонней любви с Аматой. Она понимает, что Амата не испытывает к ней тех же чувств, но она не готова перестать любить его. Далее Крие сообщают, что Дзен покинул Академию. Перед уходом он оставил записку о том, что отправляется на поиски мифического водолея. Крие задается вопросом, получил ли Дзен какую-то подсказку, прежде чем принять решение. С другой стороны, Энди все еще пребывает в депрессии из-за разногласий между ним и Миксом. Он занят рытьем ям вокруг Академии из-за своего нестабильного эмоционального состояния. Его друзья понятия не имеют, что с ним не так, но Микс знает. Она пока не может никому рассказать, потому что чувствует себя виноватой. Позже Джессика получает приглашение от одного из парней. Он хочет, чтобы Джессика сходила с ним на свидание. Джессика рассматривает это предложение, потому что хочет забыть о том, как Амата отвергла ее. Она просто хочет заниматься тем, что отвлечет ее от всего этого. В Скотленд-Ярде Микона получает письмо от своего отца. Она видит, как Амата бежит к ней и прячет письмо. Затем она понимает, что ей нет необходимости прятать письмо. Нет ничего такого, что она не могла бы обсудить с Аматой. Она говорит Амате, что письмо от ее отца, но она еще не прочитала его содержание. Микона сообщает Амате, что они с отцом никогда не были близки, потому что у нее не было стихийных сил. Ее отец жил недалеко от Каенны, так что для меня сюрприз, что она получила от него письмо. Амата также говорит, что он ничего не знает о своем отце, но у него сохранились некоторые воспоминания о матери. Позже той же ночью Микона читает письмо, но прочитав его, она отдает письмо своему брату. Кагура занята поисками Микона на базе. Он обнюхивает всех девушек в своем присутствии, чтобы узнать, есть ли среди них Микона, но это не так. С другой стороны, Юноха сообщает Джину, что у него с собой его устройство. Она сообщает, что услышала сообщение, которое предназначалось ему. Она достает устройство, чтобы показать ему, и он хватает его. Рядом с ними раздается взрыв, и Юноха теряет сознание от страха. Власти уже эвакуируют студентов, чтобы избежать жертв. Однако 20 студентов по-прежнему числятся пропавшими без вести. Микона, Амада и Джессика сумели добраться до ангара, и они готовы выдвигаться со своими переносчиками. Эта троица собирает аквариум и отправляется за Кагурой. Кагура замечает их и улыбается. Он искал Макона. Это удивляет троицу, когда Кагура называет Макона Сильфидой. Кагура бросается к аквариуму, и у них нет возможности остановить его. Совершенно очевидно, что он стал сильнее, чем в прошлый раз, когда они сражались. Он улучшил свой костюм и использует больше энергии. Дзен объясняет, что Кагура использует силу обращения вспять. Похоже, что он также обладает стихийными способностями. С другой стороны, Джин отвел Юноху в ангар. Она просыпается и видит, что Джин готовит один из переносчиков. Джин раскрывает свое намерение забрать Юноху с собой на свою планету. Юноха хочет, чтобы он присоединился к ним в битве с Кагурой, но он отказывается. Он говорит, что у него есть своя миссия, которую он должен выполнить. В тот момент, когда он активирует вектор, те, кто находится в операционной, получают предупреждение о том, что активирован один из зарезервированных векторов. Камера показывает, что предатель Джин. Каян злится, потому что в конце концов он был прав. Он предлагает отправиться за Джином и остановить его. Битва между Водолеем и Кагурой продолжается. Они удивляются, почему Кагура стал намного сильнее, чем в прошлый раз. Они узнают, что он подпитывается странной аурой. Аура передается по эфирной трубке непосредственно с Альтаира. Именно Мика помогает Кагуре пройти через пространственные врата. Единственное решение, которое у них есть, это перекрыть пространственные врата. Как только они это сделают, они смогут перекрыть подачу энергии в Кагуру. Именно в этот момент Микаге появляется перед теми, кто находится в операционной. Это стало шоком для всех присутствующих в комнате из-за его способности использовать навыки телепортации. Похоже, что Дзен и Донар знают, кто такой Микаге. Вернувшись в ангар, Юноха пытается убедить Джина не предавать их доверие, но тот отмахивается от этого. Его миссия для него важнее. Он активирует вектор и готовится покинуть планету. Каян прибывает туда слишком поздно. На тех, кто находится в операционном зале, нападает Микаге. Донар прыгает на Свами, чтобы защитить ее, и при этом теряет сознание. Свами, Края и Зен единственные, кто может взаимодействовать с Микаге. Зен и Майк Эйдж начинают разговаривать так, словно у них есть отношения друг с другом. Когда Джин собирается пройти через врата измерений, Юноха проливает слезы и просит его пересмотреть свой выбор, потому что их друзьям нужна их помощь. Кагура победил Водолея, и он открывает люк, чтобы вынести Макона. Он все еще празднует свою победу, когда Амада приходит в сознание. Амада активирует крылья на своих ногах и отбирает Макона у Кагуры. Далеко ему уйти не удалось, потому что Кагура сбила его с ног. Кагура намеревается убить Амаду, потому что он ему не нужен. Вернувшись в операционную, Микаге сталкивается с Дзеном и требует, чтобы тот рассказал ему о местонахождении солнечных крыльев. Как раз в этот момент Донар приходит в сознание и стреляет в Микаге из бластерного пистолета, но тот легко блокирует атаку. Микаге решает пока отступить. Кагура собирается уничтожить Амату, когда появляется Энди. Он заманивает его в ловушку в одной из своих нор. Амата и Макона могут воссоединиться с Энди и смешаться. Кагура в гневе выскакивает из норы с намерением уничтожить их. Появление других переносчиков предотвратило это. Директор немедленно приказывает элементам снова объединиться. Возвращение Джинна и Юнохи стало неожиданностью. Юноха убедил Джинна помочь ему. Джин тоже хочет объединиться с ними. Джин появляется в моей клетке и решает, что его нужно наказать за предательство. Он дотрагивается до головы Джинна и получает травму. Джин прекрасно оправляется от нападения и просит стихии слиться с ним. Стихии сливаются, и у них есть два водолея, которые должны сразиться с Кагурой. Они впечатывают Кагуру в скалу, но он отвечает мощной контратакой. Команда знает, что им нужно перекрыть пространственные врата, чтобы победить Кагуру. Джин предлагает решение этой проблемы. Джин активирует свою силу, и все остальные элементы поддерживают его в создании мощной
мощной волны, которая разрушает врата. После того, как они успешно закрыли врата, Кагура бросается на них, но Джин использует всю свою силу, чтобы защитить своих друзей. Киан добивает Кагуру, и они выходят победителями. Однако рана на лбу Джина стала еще хуже, и он перестал реагировать. У него из кармана выпало устройство, которое воспроизводит запись того, как сильно ему нравится Юноха. После того, как пыль осела, выяснилось, что Джин не выжил и умер от полученных травм. Джин и еще несколько человек были ранены во время битвы. Там проходит похоронная процессия по погибшим. Их кладут в церкви и дарят цветы. Вернувшись на Альтаир, Изума узнал, что Джин мертв. Он обвиняет Микаге в смерти Джина. Микаге также пытается спровоцировать восстание в городе. Майк объясняет Изума, что он должен был сделать то, что он сделал, чтобы облегчить им жизнь на Альтаире. Альтаир уже вымирает, и им нужно быстро найти решение. Им нужно доставить на планету самок, чтобы они могли продолжить свое существование в следующем поколении. Изума отчасти понимает, откуда взялся Макадж, и он просит прощения у Джина. Однако он надеется, что Джин не простит его и Альтаира за то, что они с ним сделали. Там, на Веге, у церкви забрали долг, и они должны быть перевезены на кладбище. Юноха отказывается показываться с тех пор, как умер Джин. Она заперлась в комнате и отказывается выходить. Микона беспокоится, но они не хотят ее беспокоить. Они хотят, чтобы у нее было личное пространство, и она могла побыть наедине со своим горем. Микона чувствует себя одиноким, когда к нему обращается Дзен. Дзен умоляет Микона подойти к Юнохе и попытаться вытащить ее из изоляции. Микона сначала отказывается, потому что хочет, чтобы Юноха горевала по-своему. Микона меняет свое мнение, когда Дзен сообщает ей, что Юноха потеряет себя, если будет продолжать в том же духе. В конечном итоге она разрушит себя, даже не осознавая этого. Микона не хочет, чтобы это произошло, и она соглашается найти Юноху и вытащить ее из дома. Микона направляется туда, где остановилась Юноха. Она приносит Юнохе еду, чтобы помочь ей избавиться от плохого настроения. Юноха винит себя за то, что просто не согласилась следовать за Джином. Она утверждает, что Джин был бы все еще жив, если бы она последовала за ним. Микона хочет, чтобы Юноха последовала за ней, чтобы она могла отдать последние почести Джину. Юноха не решается выйти из комнаты, но позже соглашается. В другом месте Амата занята упаковкой вещей Джина. Устройство отваливается, и на экране появляется изображение Сильфи. Амата интересуется, находится ли его мать в данный момент на Альтаире. Вскоре после этого ученики отправляются на кладбище. Пока они находятся на корабле, некоторые из учеников уже приняли решение уйти из школы. Последнее событие оказало довольно негативное влияние на большинство учеников, и все они боятся за свое благополучие. Микс пытается убедить их, но Энди останавливает его. Он не хочет, чтобы она переубеждала студентов против их собственной воли. Через несколько минут они прибывают на кладбище, где покоятся мертвые. Именно в этот момент Дзен велит Энди выкопать несколько ям. Он не говорит им, для чего ему нужны эти ямы. Крия сообщает ученикам, что им удалось узнать о миссии Альтаира. Их цель — похитить женские элементы и использовать их для размножения. Из-за этого предстоит еще больше сражений. В ходе битвы обязательно погибнет больше людей. Если они хотят выжить в предстоящей битве, Дзен хочет, чтобы ученики погибли первыми. Он советует им залезть в ямы и зарыться в них. Он говорит, что этот процесс является частью их обучения. Макона и некоторые другие ученики злятся на то, что Дзен ведет себя бесчувственно. Их товарищи только что погибли, и вот что он им говорит. Затем Дзен объясняет, почему они должны это сделать. Он хочет, чтобы они перестали привязываться к живым. Шрайди первый, кто выполняет приказ, и он попадает в яму. Юноха присоединяется к нему, и прежде чем Микона осознает это, все они прыгают в ямы. Остались только Микона и Амата. Микона говорит, что она не попадет в яму. Дзен говорит ей, что она вольна делать все, что ей заблагорассудится. Он подкрадывается к Микона сзади, используя сверхскорость, и хватает Амату. Он бросает его в яму, и все дыры немедленно заделываются. На поверхности остаются только Макона и администрация школы. Несколько мгновений спустя некоторые ученики в страхе выбежали из нор. Тем временем Макадж понял, что пытается сделать Дзен. Он также хоронит Кагуру вместе с учениками, чтобы придать ему силы. Амада и его друзья начинают чувствовать себя комфортно в ямах. Они способны чувствовать и общаться друг с другом через тишину. Микона беспокоится о них и хочет вытащить их оттуда, но вскоре обнаруживает, что их связывает ее сила. Благодаря ей ее друзья могут расти как грибы после дождя. Ее друзья могут черпать из ее силы и избавляться от страха смерти. Амада и остальные переродились и восстали из своих могил. Микона встречает Амаду и поздравляет его с днем рождения. Они все еще праздновали свою победу, когда Кагура выскочила из одной из лунок. Они понятия не имели, что его тоже хоронят на том же кладбище, что и их. Дзен видит на лице Кагуры намерение убить, и он вытаскивает оттуда Крею. Он оставляет учеников сражаться с Кагурой. Он хочет посмотреть, как далеко они продвинулись в своем новом возрождении. Дорн говорит девочкам уходить, так как Кагура охотится за девочками. Он достает свой меч и бросается на Кагуру, но Кагура использует свой энергетический заряд, чтобы уничтожить меч и вывести Донара из равновесия. Энди вступает в бой и создает дыры под Кагурой. Он падает в эти дыры, и Микс заполняет их. Они думают, что этого достаточно, чтобы остановить Кагуру, но он бьет их током и вырывается оттуда. Он хватает Микс, но выбрасывает ее, потому что она не та, кто ему нужен. Он охотится за Микона, и даже Микона удивляется, почему этот парень преследует ее повсюду. Амада говорит своим друзьям
увести Микона оттуда, пока Кагура не схватила ее. Двое студентов хватают Микона и уводят с места происшествия, чтобы обезопасить ее. Киан бросается на Кагуру, но тот легко сбивает его с ног. Амата тоже пытается попытать счастье, но Кагура слишком силен для них. Он прорывается сквозь них и превращается в зверя, чтобы преследовать машину с Макона. Его останавливает Шрада. Шрада использует свой звуковой навык, чтобы причинить Кагуре боль. Он прижимает его к земле звуком, но Кагуре удается освободиться от чар Шрады и продолжить погоню. Вскоре он догоняет их и использует свой навык разворота, чтобы переключить передачу автомобиля с ведущего на задний ход. Машина врезается в дерево, и Кагура хватает Макона, прежде чем кто-либо другой успевает его остановить. Он отводит Макона в башню, где прячет ее. Начинаются поиски Макона, и на это брошены все ресурсы. Донар, Энди, Юноха и Микс находятся в вертолете в поисках пропавшей девушки. Остальная часть команды должна продолжить наземные поиски. Макона просыпается и обнаруживает, что находится на вершине башни. Кагура стоит на страже и следит за тем, чтобы их не заметил свет вертолета. Он прикрывает ей рот рукой, когда вертолет находится поблизости, чтобы она не шумела и не привлекала внимание своих друзей. Кагура пытается связаться с Микаге, чтобы сообщить ему, что он получил посылку, но не получает никакого ответа. Он считает, что Микаге его не слышит, но ему это неизвестно. Микаге предпочитает не обращать на него внимания. В другом месте Джессика говорит Амате, чтобы тот не слишком беспокоился о Макона. Она совершенно уверена, что Кагура не сделает ничего, что могло бы навредить Макона. Амата спрашивает ее, почему она так уверена в том, что говорит. Она рассказывает, что Кагура – человек судьбы Макона. Сейчас на башне Кагура уверяет Макона, что не причинит ей вреда. Он даже зализывает рану Макона и называет ее Сильфи. Макона замечает, что Кагура уже не в первый раз называет ее Сильфи. Затем он рассказывает эту историю. В то же время Джессика рассказывает историю для Амады. В этой истории объясняется, что древо жизни увядало и нуждалось в спасении. Чтобы сделать это, двое влюбленных соглашаются расстаться, пообещав найти друг друга позже. Независимо от того, как далеко это зайдет, они обещают найти друг друга. Эти двое влюбленных — Аполлон и Сильфи. Выяснилось, что Кагура — это Сильфи, и он видит ее образ в Микона. Именно по этой причине он преследовал ее. Джессика надеется, что Кагура действительно судьба Микона, и у нее может быть шанс с Аматой. Как раз в этот момент они слышат грохот, доносящийся с башни, и могут сделать вывод, что Кагура прячется там. Они подбегают к башне, и Амата пытается добраться до Микона, но его останавливает Кагура. Он падает на землю, и Кагура бросается за ним. Он говорит Джессике, чтобы она связалась с Каяной и сказала ему, где они находятся. Он хочет отвлечь Кагуру, чтобы Макону было легче спасти. Он убегает, а Кагура в ярости гонится за ним. Вертолет вскоре находит Макону там, где она держится. Кагура вскоре догоняет Амату и избивает его. Амата пытается сопротивляться, но ему не сравниться с Кагурой. Кагура прижимает его к стене, и Амата теряет сознание. Пока он в отключке, он думает о тьме и своей связи с ней. Поскольку он уже переродился во тьме, ему удается найти выход из нее. Амата находит новый источник силы и начинает левитировать. Кагура пытается отбросить его прочь, но вокруг него появляется энергетический щит, который останавливает атаку. Кагура все еще готовится к новой атаке, когда появляется Киан и стреляет в него сзади. Кагуре удается вывести Киана из равновесия, и пистолет падает туда, где находится Амата. Киан приказывает Амате прикончить его. Амата поднимает пистолет и собирается прикончить Кагуру, когда появляется Микона и останавливает их. Она говорит Амате не убивать Кагуру. Внезапно появляются лепестки цветов и накрывают Кагуру. Затем Кагура уплывает вместе с лепестками. После побега Кагуры Крея вызывает Микона к себе в кабинет. Чтобы наказать ее, ей запрещено покидать общежитие. Это не является ее официальным наказанием. Но она должна отбыть это наказание до того, как Крея решит, что с ней делать официально. Это делается для того, чтобы наказать Микона за то, что она позволила Кагуре ускользнуть из их рук. После того, как она вышла из офиса, Микона столкнулась с Юнохой. Юноха сообщает Микона, что она здесь, чтобы поддержать ее, в какой бы ситуации она ни оказалась. Микона задается вопросом, почему она сделала то, что сделала. Есть вещи, которые она до сих пор не понимает. Тем временем Энди и Амата прислушиваются к разговору этой парочки. Они используют свою потайную нору, чтобы шпионить за ней и слышать все, что она говорит. Двое парней возвращаются в общежитие, чтобы обсудить услышанное. Амата задается вопросом, действительно ли их судьба была решена 12 лет назад. Он задается вопросом, действительно ли они связаны. Энди говорит, что такая возможность существует. Он связан с Микс Фру Хоулс, и Амате нужно найти свою собственную связь с Макона. Энди предполагает, что дуэт связан через Хаша. Чтобы попасть к Макона, Амате нужно понравиться Шушу. На случай, если ты забыл, Шушу – домашнее животное Макона. Амата направляется в продуктовый магазин, чтобы купить то, что, по его мнению, понравится Шушу. Джессика видит, как он выходит из магазина, и беспокоится о том, что она сказала Амате. Ей хочется взять свои слова обратно, но Микс говорит ей, что в этом нет необходимости. Там, на Альтаире, в городе под названием Железное море, в котором они живут, начались проблемы. Выработка электроэнергии снизилась, и это беспокоит Идзуму. Он рассказывает, что город был создан его матерью Аризой, и ему нужно найти решение этой проблемы. В следующей сцене Дзен раскрывает свою идею о том, как использовать элементы в реальных боевых тренировках. Они должны тренироваться так, как будто находятся на поле боя. Это должно подготовить их к предстоящим битвам. У него уже есть комбинации для тренировок. Вот Каенна, Бьянка и Малой. Им предстоит сразиться с Аматой, Зесикой и Макона.
Вскоре после этого стихии и их переносчики прибудут на поле битвы. Они сольются воедино и станут водолеями. Дзен говорит им, что они могут свободно использовать силы стихий друг против друга. Они должны относиться друг к другу как к врагам. Это команда Амато против команды Киан. Киан хочет посмотреть, хватит ли у Амато сил защитить свою сестру, и он первым спустит курок. Команда Киана атакует, в то время как команда Амато остается в обороне. Киан и его команда упорно сражаются против команды Амато. Амато тяжело бороться с противником. Их стихийные силы получили дополнительный импульс после тренировки в Грейвсе, но только команда Киана успешно использует этот импульс. Команда Амато, с другой стороны, просто легкая добыча. У них нет ответа на все, что бросает в них Каян. Водолей Каяна имеет преимущество перед ними, потому что он создан для ведения сражений на дальних дистанциях. Каян также обрел способность заглядывать на 3 секунды дальше в будущее, так что он может четко предсказать движение и тактику противника. Во время боя Амаде нужна какая-то мотивация, чтобы выбраться из той передряги, в которую они попали. Джессика решает рассказать Амаде о своих чувствах к нему. Она подходит к Амаде так близко, что ей трудно открыть рот. Нападение неминуемо, и скафандру удается увернуться от него. Во время этого процесса Джессика сообщает Амаде, что любит его. Амада не расслышал этого из-за взрыва. Он спрашивает Джессику, что она пыталась сказать, но она не может заставить себя повторить это. Джессика понимает, что такая возможность может больше не представиться. Она держит голову Амады и говорит ему прямо в лицо, что любит его. Ее слова эхом разносятся по всему району, и те, кто находится в операционной, остаются ошеломленными. Как только она это сказала, аквариум Амады начинает двигаться сам по себе. Он достиг своего рода эволюции благодаря любви. Эва Водолей создает мощный Муген-удар, который повергает всех в ступор. Дзен говорит зрителям, что это начало запретной любви. Удар Муген создает серию образов. Они видят другой аквариум, который им не принадлежит. Они видят двух мужчин, сражающихся друг с другом, и один из них похож на Дзен. Микона, кажется, знает другого человека, но она понятия не имеет, откуда она его знает. Оказывается, что фотографии, которые им показывают, сделаны 12 лет назад. На самом деле это Сильвия, а не Сильви. Удар вызывает мощный взрыв, который прерывает видеосвязь. Существует также вероятность того, что остров будет полностью разрушен. Когда пыль осядет, они обнаружат, что с двумя водолеями все в порядке. Однако весь остров разрушен. Команда задается вопросом, какую силу они только что открыли с помощью запретной любви. Зессика осознает, что именно ее признание в любви вызвало внезапный всплеск силы, которая чуть не убила всех. По возвращении в академию Амада пытается поговорить с Джессикой о том, что она сказала, но ей трудно это сделать. Джессика говорит ему, что ему не нужно напрягаться. Она понимает его и не оказывает на него никакого давления. Джессика уходит, но Амада пытается затащить ее обратно. Пока они этим занимаются, Микона замечает этих двоих, и Ахмед быстро отпускает руку Джессики. Микона начинает ревновать и убегает. Амада пытается последовать за ней, но Шушу прыгает ему на лицо и царапает его, чтобы отговорить следовать за ними. Позже в тот же день Микона находит Джессику там, где она вспоминает о своих решениях. Джессика предпочитает не говорить о событиях этого дня. С другой стороны, Мик злится из-за того, что некоторые из них все еще думают о романтике, несмотря на то, что им предстоит сражаться. Амада слушает лекции романтики от своих друзей в общежитии. Как раз в этот момент Дзен и Крия вызывают Амаду и остальных. Это чрезвычайная ситуация, и они должны немедленно сообщить об этом. Дзен сообщает команде, что отправляет их на сверхсекретное задание. Детали задания, его местоположение и содержание скрыты, так что ни на один из их вопросов не будет ответа. Векторы были запрограммированы так, чтобы доставить их к месту выполнения задания. Векторы также были снабжены необходимыми припасами, чтобы облегчить выполнение задания. На следующий день студенты отправляются в путешествие в неизвестном направлении. Сумой – единственный взрослый среди студентов. Она тоже понятия не имеет, в чем заключается их миссия. Единственные люди, которые знают о деталях миссии, это Крея и Зен. Амада подозревает, что их отправляют с заданием раскопать мифический аквариум. Микона интересуется, не опасно ли будет раскопать мифический аквариум. Тем временем Микаге также следит за ситуацией и считает, что Дзен уже делает первый ход. Вскоре после этого они прибывают на остров, который, судя по всему, является их пунктом назначения. По прибытии туда командир говорит им, что они вольны делать все, что им заблагорассудится, пока они ждут дальнейших указаний о том, что им делать. Крия информирует студентов, что внутри векторов для них есть приспособление для плавания. Несколько мгновений спустя мальчики садятся ловить рыбу. Пока они это делают, Микс, а остальные девочки заняты игрой. Микс играет с бананами, когда случайно попадает Энди по голове. Она берет Энди с собой на корабль, чтобы вылечить его травму. После того, как она заканчивает, Энди не дает ей уйти. Он хочет признаться Миксу в своей любви, но ему нужно набраться смелости, чтобы сделать это. Тем временем Джессика сейчас с остальными членами команды. Она замкнулась в себе. Она наслаждается тишиной и покоем, когда Макона находит ее. Эта парочка решает остаться вместе. Энди продолжает заикаться и в конце концов говорит, что хочет заполнить пустоту Микса. Он хотел сказать, что хочет заполнить пустоту в ее сердце, но сказал не то. Микс разозлился и ударил его по голове. Она в гневе покинула корабль и оставила его внутри. Микона и Джессика были заняты обсуждением того, чего хотят мальчики, когда погода внезапно изменилась. Тем временем Энди находится внутри корабля. Ему грустно из-за того, что его отвергли. Он чувствует себя так,
так, словно его закапывают в яму. Он подсознательно начинает копать яму там, где сидит. Снаружи корабля открываются пространственные врата, и из них появляется похититель. Каенна, Меллой и Амата быстро надевают свой аквариум, чтобы сразиться с похитителем. Микс и остальные забираются на корабль, чтобы укрыться в яме, которую роет Энди. Он продолжает копать, не имея определенного места, где он хотел бы остановиться. Он понятия не имеет, что уже вырыл очень глубокую яму. Вскоре после этого он проделывает отверстие и падает в какую-то пещеру, в которой находится неизвестный предмет. Именно в этот момент Энди и все те, кто находится в отверстии, выбрасываются из него. Они снова оказываются на поверхности. Они внезапно оказываются внутри Вектора. Все ученики теперь находятся внутри Вектора, и они могут использовать его все вместе, чтобы противостоять похитителю. Погода становится холоднее с каждой минутой. Они бросаются на похитителя со всей своей огромной силой и наносят мощный удар Мугеном. Похититель уничтожен, а ученики выходят победителями. Вернувшись на Альтаир, Майк Эйдж смог выяснить, что некоторые компоненты, которые он ищет, находятся на острове. Однако главный компонент солнечного крыла до сих пор не найден. По возвращении в Академию Джессика переодевается в новый наряд, который не обнажает ее живот. Ее друзья удивлены, почему она изменила свой стиль одежды. Джессика подходит к Макона, чтобы сказать ей, что она не возражает против односторонней любви с Аматой. Она понимает, что Амата не испытывает к ней тех же чувств, но она не готова перестать любить его. Далее Крии сообщают, что Дзен покинул Академию. Перед уходом он оставил записку о том, что отправляется на поиски мифического водолея. Крии задается вопросом, получил ли Дзен какую-то подсказку, прежде чем принять решение. С другой стороны, Энди все еще пребывает в депрессии из-за разногласий между ним и Миксом. Он занят рытьем ям вокруг Академии из-за своего нестабильного эмоционального состояния. Его друзья понятия не имеют, что с ним не так, но Микс знает. Она пока не может никому рассказать, потому что чувствует себя виноватой. Позже Джессика получает приглашение от одного из парней. Он хочет, чтобы Джессика сходила с ним на свидание. Джессика рассматривает это предложение, потому что хочет забыть о том, как Амата отвергла ее. Она просто хочет заниматься тем, что отвлечет ее от всего этого. В Скотленд-Ярде Микона получает письмо от своего отца. Она видит, как Амата бежит к ней и прячет письмо. Затем она понимает, что ей нет необходимости прятать письмо. Нет ничего такого, что она не могла бы обсудить с Аматой. Она говорит Амате, что письмо от ее отца, но она еще не прочитала его содержание. Микона сообщает Амате, что они с отцом никогда не были близки, потому что у нее не было стихийных сил. Ее отец был близок только к Каене, так что это сюрприз, что она получила от него письмо. Амата также говорит, что он ничего не знает о своем отце, но у него сохранились некоторые воспоминания о матери. Позже той же ночью Микона читает письмо, но прочитав его, она отдает письмо своему брату. Шраде понимает, что они не смогут пройти через врата, если не объединятся. Он не в том состоянии, чтобы объединиться, но он должен сделать это ради своих друзей. Они объединяются и становятся водолеями, чтобы иметь шанс пройти через врата измерений. Вернувшись на Вигу, Крея собрала всех вместе, потому что ей нужно сообщить им что-то важное. Дзен сообщает им, что собирается рассказать о мифе, который передавался из поколения в поколение 24 года назад. Он приподнимает повязку на глазу, чтобы показать, что книга звезд-близнецов всегда была у него с собой. Команда оказывается в огромной книге. Пришло время Крии рассказать им обо всем и о том, как разворачивается история. Шраде, Джессика и Амата также смогут увидеть и услышать, как Крия рассказывает эту историю. Первая глава произошла 24 года назад, когда ангел Аполлоний влюбился в человека Салаин. Аполлоний использовал механического ангела, мифического водолея, чтобы защитить человечество и прогнать ангелов. Ангел Тень Тома, который был невестой Аполлония, испытывал чувство ненависти и любви к Аполлонию за то, что тот предал его. Есть еще одно существо, которое влюбилось в Слейна, и это крылатый пес Паулин, который пришел вместе с Аполлонием. Однако Паулин прекрасно понимает, что Слейн не ответит взаимностью на его любовь, потому что он собака. Он хочет перевоплотиться в человека, когда вернется в этот мир. Есть ненависть Томы и любовь Паулина. На этом заканчивается первая глава. 12 лет назад началась вторая глава. Люди сражались с ангелами, используя механического ангела и знания, которые были переданы им по наследству. Человеком, который тогда управлял механическим ангелом, был молодой человек по имени Алон. Тем временем Кагура добрался до Альтаира, но столкнулся с сильным сопротивлением со стороны военных. Продолжая рассказ, Аполлон – это реинкарнация крылатого пса Полина. Его возлюбленная Селин также перевоплотилась в Сильвию. Волею судьбы они снова встретились. Однако Тома тоже перевоплотился в эту эпоху, и он намеревался разрушить все, что построил Аполлоний. Ненависть Томы уничтожила теневых ангелов. Древо жизни, которое было посажено для возрождения теневых ангелов, потерпело впечатляющее фиаско, не принеся никаких плодов. Чтобы спасти мир, Аполлону пришлось попрощаться с Сильвией, своей любовью. Любовь, которую он ждал тысячи лет, исчезла в мгновение ока. Его самопожертвование ознаменовало начало нового мира. Настало время для третьей главы этой истории. Третья глава посвящена сегодняшнему дню и истории, которая разворачивается в настоящее время. Когда древо жизни погибло, это нарушило равновесие в мире, и Земля раскололась надвое. Эти две части – то, что сейчас известно как Вега и Альтаир. Изначально они были одним целым. В эту эпоху Полин снова перевоплотился в ребенка Алисии. Однако кто-то другой перевоплотился до него, и у него сохранились все его воспоминания. Этого человека зовут Тома, и он все еще жаждет мести. Он использовал свою силу, чтобы разделить реинкарнацию пыльцы, которой является Амада, на две части, чтобы он мог использовать их для своей собственной мести. Тома в эту эпоху никто иной, как Микаджи. Сильвия
Оливия также перевоплотилась в эту эпоху, как Микона. На этом история пока заканчивается. Теперь команде предстоит написать оставшиеся истории. Микона просыпается в объятиях Кагуры, и первое, что она делает, это извиняется перед ним за то, что не замечала его чувств. Именно в этот момент Шрада наконец находит правильную мелодию для своей музыки. Он создает идеальную мелодию и создает способ для своих друзей выбраться из пространственных врат. Когда он играет свою мелодию, он вспоминает все о своей жизни. Водолей распадается на части, а Шрейд погибает во вратах измерений. Каен чувствует смерть Шрейда на Веге и оплакивает потерю своего дорогого друга и соперника. Миф о будущем теперь написан кровью. Джессика и ее спутник приземляются на Альтаире, и она начинает поиски Аматы. Она сталкивается с Микаге, которая говорит ей, что пришло время выполнить ее обещание. Он завладевает ее телом и запирает ее в царстве души. Изума и похитители находят Кагуру там, где он держит Микона, и требуют, чтобы он отдал девочку, но Кагура отказывается. Он собирается уничтожить Кагуру, когда появляется Джессика. Они не знают, что перед ними стоит Майк Эйдж, а не Джессика. Джессика говорит Кагуре, что он избранный, и ему следует обратиться к мифическому аквариуму. Кагура делает, как сказано, и мифический аквариум появляется. Микаге, Микона и Кагура входят в аквариум и сталкиваются с Изума и его людьми. Микаге рад, что все идет в соответствии с его планами. Вернувшись на Вегу, команда обеспокоена тем, что мир становится несбалансированным. Они ничего не слышали ни от Амады, ни от остальных. Им нужно попасть на Альтаир, но там нет врат, которые могли бы их забрать. Именно тогда Энди сказал, что он найдет способ. Однажды он случайно создал врата, но на этот раз он сделает это по-настоящему. Он попросил разрешения у директора, и она ему его дала. Сейчас на Альтаире мифический водолей окружен похитителями. Одним ударом мифический водолей уничтожает всех похитителей, оставляя только Изума. Изума понимает, что мифический водолей силен, но он верит, что его Гиннес сможет противостоять машине. Он получает урон от водолея и возвращает его обратно. Кагура использует силу разворота, чтобы блокировать атаку. Это противостояние между ними. Как раз в этот момент Микс прибывает, чтобы помочь Изума. Микона удивлена, увидев Микса. Вернувшись на Вегу, Каен, Мэл и Энди уезжают. Энди способен создать пространственные врата благодаря своей решимости спасти свою возлюбленную. Сейчас на Альтаире Микс слышит, как кто-то зовет ее по имени, но она пытается сопротивляться этому, потому что теперь она кто-то другой. Кагура бьет ее кулаками, а Микона говорит ему остановиться, потому что Микс ее друг. Изума отвечает взаимностью и наносит смертельный удар по мифическому аквариуму. В другом месте Амата просыпается от чьего-то голоса, зовущего его. Он направляется в ту сторону, откуда доносится голос. Борьба между машинами продолжается. Кагура сбивает Микса с ног и собирается нанести завершающий удар, когда Энди и его команда появляются в аквариан Джипхард. Каен подтверждает от поддельной Джессики, что Шрайди действительно мертв. Энди пытается достучаться до Микса своими словами, но Микс не хочет этого делать. Между ними завязывается драка. Мифический водолей продолжает нападать на Изума. Изума спрашивает Кагуру, не хочет ли он спасти Альтаира, и тот говорит да. Все, что его волнует, это его женщина. Пока у него есть Макона, ему все равно, наступит ли конец света. Амада добирается до станции и обнаруживает, что именно его мать зовет его. Ссора между Энди и Миксом все еще продолжается, и она начинает вспоминать все хорошие воспоминания, которые у нее были с Энди. Сейчас в отделении криотерапии Амада кричит на свою мать за то, что она бросила его все это время. Алисия говорит, что она не просит прощения у Амады, но она расскажет ему, почему она ушла. Алисия рассказывает, что отец Амады Изума. Это шокирует Амаду. Затем Алисия рассказывает, как она познакомилась с Изума. Изума приехал на Вегу, когда погибли их женщины, в поисках редкой женщины. Его самолет разбился, и Алисия нашла его. Это было, когда Алисия еще была актрисой. Она заботилась о нем и спасла его. Они сблизились, и позже Изума вернулся на Альтаир, не сообщив властям о случившемся. Однако он был уверен, что Микай знает, что происходит. Изума вернулся через несколько лет, и Алисия родила Амату. Изума рассказал ей о том, с чем они столкнулись на Альтаире, и она вызвалась добровольно отправиться туда, потому что любит Изума. Она не хотела брать с собой Амату, потому что не хотела подвергать его опасности. Именно по этой причине она оставила Амату в Веге. Алисия приехала на Альтаир из-за своего возлюбленного и из-за того, что любит ее возлюбленный. Услышав это, Амата признался, что всегда был зол на Алисию, но теперь он простил ее. Он понимает, почему она ушла от него. Изума все еще сражается с Кагурой. Изума говорит Кагуре, что не может проиграть ему, потому что не готов допустить, чтобы жертва Алисии пропала даром. Именно в этот момент Изума забирает всю энергию из города в свою машину. Теперь он чрезвычайно силен и опасен. Он делает предупредительный выстрел, от которого мифическому водолею трудно увернуться. Он приказывает Кагуре сдаться, иначе он прикончит его. Видя это, моя клетка берет под контроль мифического аквариума и устремляется к криостанции, где находится Алисия. Это отвлекает Изума, и он летит в направлении криостанции. Взрыв уничтожает Алисию, но Амате удается выбраться оттуда. Теперь Амата жаждет мести из-за смерти своей матери. Из-за того, что Изума отвернулся от Кагуры, Микаге говорит ему покончить с ним, когда у него будет возможность. Кагура пробивает броню Изуму ударом Муген. Это определенно конец пути для Изума. Однако Изума шокирует их, когда разворачивается и производит мощный взрыв, который превращает мифический аквариум в векторные машины. Машины падают, и Изума также совершает аварийную посадку рядом с криостанцией. Амада побежал к месту крушения своего отца. Он помогает Изума подняться и говорит ему, что теперь он все знает. Изума извиняется за то, что забрал Алисию у Аматы. Именно в этот момент Изума замечает
замечает присутствие в округе паденок. Он говорит, что паденки исчезли, когда вымерли и женщины. Затем до него доходит, что место, где он совершил аварийную посадку, было разрушено. Эта часть Железного города разрушена. Он наконец осознает, что строительство города Железного моря стало причиной гибели женщин. Город забирал энергию матери с планеты, в результате чего женщины вымирали. Изума падает на землю с мыслью, что вся его жизнь была напрасной. Он уходит, помня об этом, но дух Алисии является ему и забирает его с собой. Амата также может видеть дух своей матери. Алисия заверяет Изума, что его усилия не будут напрасными. Их сын воссоединит два мира. Амата – плод их любви. Все, о чем Амата сейчас может думать, это о мести. Он винит Кагуру в том, что она отняла у него двух людей, о которых он всегда мечтал. Он полон решимости никогда не прощать Кагуру за это. В другом месте Кагура просыпается внутри своей векторной машины и немедленно начинает искать Микона. Он оглядывается и видит, что к нему приближается вектор Амады. Он приближается с жаждой мести в сердце, и Кагура даже может это почувствовать. Амада обвиняет его в убийстве их отца. Он сообщает Кагуре, что Изума их отец, и теперь он мертв из-за него. Амада превращается в неполноценного механического ангела и отбрасывает Кагуру на скалу. Кагура понимает, что он одно целое с Амадой, а это значит, что он должен быть способен трансформироваться так же, как и он. Кагура превращается в неполноценного механического ангела, как и Амада, и битва продолжается. Когда два фрагмента души противостоят друг другу, Альтаир покидает свою орбиту и начинает двигаться к Веге. Это хорошо видно в атмосфере Веги. Те, кто находится на Веге, уже обеспокоены этим. Тем временем Энди все еще борется с Миксом. Он пытается привести ее в чувство. Он использовал так много своей силы, но Микс по-прежнему отвергает его. Каен говорит Энди, чтобы он был осторожен, потому что он может потерять сознание от чрезмерного использования своей силы. Энди прикалывает Микса к камню. Он выходит из машины и направляется к Миксу. Он пытается достучаться до Микса своими словами, но у него ничего не получается. Микс вот-вот прикончит Энди, когда заговорит о том, чтобы заполнить большую дыру в ее сердце. Это немедленно пробуждает воспоминания Микс, и все пробелы в ее воспоминаниях заполняются. Она приходит в себя и вспоминает, кто такой Энди. Микс стесняется встретиться с Энди лицом к лицу, но он уверяет ее, что всегда будет с ней, кем бы она ни была. Он готов остаться с ней, даже если она парень. Энди и Микс наконец-то готовы объединиться после стольких лет. Они как раз собираются это сделать, когда Крея заменяет их Юнохой. Драка между Кагурой и Аматой продолжается. Амата осуждает Кагуру за то, что у него было все, чего он когда-либо хотел на Альтаире, но он все равно пошел на то, чтобы все испортить. Затем Кагура признается, что понятия не имел, что их родители были на Альтаире. Его вырастила Микаге. Микаге растила его как раба, и он ни разу не чувствовал себя комфортно, когда был с Микаге. Кагура сбрасывает Амату в реку, но Кагура возвращается, потому что хочет наказать Кагуру. Когда Альтаир приближается к Веге, Крея покидает свое место, чтобы найти Дзен. Дзен знает, что пытается сделать Микой. Он хочет объединить два мира в один, чтобы стать правителем. Крия спрашивает Дзена, хочет ли он, чтобы Майк Эйдж преуспел в осуществлении своего плана. Крия не получает ответа от Дзена. Вместо ответа на вопрос Дзен исчезает. Пока продолжается битва между ними, Микона просыпается в одной из векторных машин. Она видит, как эти двое дерутся. Это причиняет ей боль, и она говорит, что им не следует ссориться. Она срывается с места и бросается за ними, но Макге перехватывает ее. Он говорит ей, что она сольется с ним, а не с этими двумя. Микона наконец-то осознает, что Макге завладел телом Зесики. Он рассказывает, как его предала любовь. Когда Аполлон предложил им объединиться и спасти мир, он согласился. Он думал, что Аполлон – это реинкарнация Аполлония. Именно во время слияния он понял, что был неправ. Аполлоний дважды предавал его. Именно по этой причине он хочет создать свой собственный мир и стать его правителем. Майк Эйдж насильно сливается с Микона, и это заставляет ее кричать от боли. Амата и Кагура слышат ее крик. Майк Эйдж превращается в неполный аквариум. Для завершения ему нужна еще одна деталь. Он начинает впитывать всю энергию Альтаира. Как раз в этот момент появляются Меллой, Каен и Юноха. Меллой говорит Амаде занять его место и влиться в команду. Амада принимает предложение, и они объединяются в команду Зла Водолея. Амада бросается на Микаге, но тот легко отбивает его атаки. Микаге высмеивает Амаду за то, что он думает, что сможет победить его с помощью такой слабой машины. Микаге заставляет Кагуру подчиниться его воле, и он также силой управляет своим вектором. Благодаря этому Майк состоит из 3 частей. Он превращается в темный аквариум. Он возвышается высоко в небе. Сцена готова к финальной битве между Майком и командой. Это темный аквариум против акварианского зла. Амата наносит удар Мугеном в мою клетку, но он легко ловит удар и отвечает 4 атакующими ударами, от которых Амату и его самого начинает трясти. Кагура просыпается в лабиринте разума Микаге и видит Джессику. Она тоже заперта в сознании Микаге. Она просит Кагуру уничтожить ее, чтобы Микаге больше не могла оперировать. По ее словам, это единственная жертва, которую она может принести ради Амды. Ее любовь к Амде сильна, но она не хочет, чтобы Амата потеряла Микона. В настоящее время Микаге держит Амаду и его команду в ежовых рукавицах. Амада и его команда уже боятся, что слияние будет отменено, если оно продолжится.
Кагура держит Джессику за шею и крепко прижимает ее к себе. Жизнь начинает медленно покидать тело Джессики. В то же время это влияет на Майка, и он вынужден освободить Амату и его команду. Именно в этот момент Кагура меняет свое мнение. Он не хочет, чтобы Джессика умерла из-за Аматы. Майк Эйдж разозлился и сказал, что ему больше не нужны ни Джессика, ни Кагура. Поскольку у него уже есть Микона, обладающая абсолютной властью, ему нужно объединиться именно с ней. Он выбрасывает Джессику и Кагуру из своего сознания и сливается только с Микона. Затем он пробуждает темное солнце, которое закрывает Вигу. Повсюду становится жарко, и если не принять меры, все высохнет. Каенну и Юноху принудительно выбрасывают, что отменяет слияние. У Аматы нет возможности сразиться с Микаем только с помощью одной векторной машины. Как раз в этот момент появляются Микс и Энди, чтобы поддержать его. Чтобы упростить задачу, душа Шрада также создает мелодию для команды. Джессика и Меллой также присоединяются к борьбе. Чтобы все было завершено, директор Крия также вызвался пилотировать одну из машин и слиться с ними воедино. Каян и Униха также возвращаются к своим машинам. Теперь у них более чем достаточно рук, чтобы сразиться с Майком Эйджем. Шрайди продолжает помогать команде мелодией своей души. Все они сливаются воедино, образуя своего водолея. Даже несмотря на то, что все команды в сборе, Майк Эйдж кажется более выносливым, чем ожидалось. Машина подвергается нескольким атакам, но он легко справляется с повреждениями. Амада не собирается сдаваться и продолжает атаковать Микаге. Микаге вынужден вытянуть руки и притянуть две планеты друг к другу. Этим он начинает высасывать из них жизнь. Теперь в сознании Микаге Микона видит образ Микаге, страдающего от боли. Он чувствует себя преданным, потому что Микона отнял у него человека, которого он любит. Она пугается и отворачивается, но перед ней появляется Дзен. Он говорит ей продолжать смотреть, потому что есть вещи, которые ей нужно увидеть. После того, как Дзен сказал это, он снова исчез. Макейдж бьет кулаком по аквариуму Амады и заставляет его разбиться вдребезги. Джессика и Кагура видят это и бросаются на помощь. Амада очень удивлена, увидев этих двоих. Он благодарит их обоих за помощь. Они сливаются воедино, чтобы снова стать воплощением зла Водолея. Теперь в сознании Макейджа Микона ясно видит, как сильно Микаге любит Аполлония. Микона понимает, что именно она стала причиной разрыва между ними. Она встает перед Микаге и извиняется перед ним. Она говорит ему, что он может делать с ней все, что захочет, но он должен щадить тех, кто живет в этом мире. Как раз в этот момент к нему подбегает Амата. Джессика и Кагура заботятся о нем, но Микаид прогоняет их энергетическим взрывом. Стихии рассеиваются, и Амата оказывается в состоянии полета души. Именно в этот момент голос Джина резонирует с Юнохой. Он напоминает ей, что они всегда были вместе, и он никуда не уходил. Юноха включает автомат и выпускает мощный заряд в Микая. Амада продолжает погружаться в состояние души, но голоса его друзей взывают к нему. Голоса его родителей тоже взывают к нему в этот момент. Амада выходит из этого состояния и активирует свои крылья. Он может нести Водолея и легко передвигаться примерно в моем возрасте. Кагура также оказывает поддержку Амаде. Несмотря на все препятствия, стоящие перед ним, Амаде удается избежать их и забрать Микона у Микая. Имя Водолея меняется со злого на любовь. Амада и Микона демонстрируют свою сильную любовь, всем целуясь. Слезы из их глаз пропитывают планету и обращают вспять эффект темного солнца. Их любовь также связывает две планеты воедино. Разорванные на части миры соединены благодаря любви Аматы и Микона друг к другу. Душа Микая изгнана, и он летит сквозь космос. Именно в этот момент он попадает в руки Дзен. Оказывается, что Дзен — это Аполлоний нашей эры. Аполлоний помещает Майка в свое сердце, чтобы он мог продолжать спать там. Несмотря на то, что Аполлоний дважды предал его, Микаге, кажется, находит утешение в своей душе. После того, как пыль осела, Амата выходит из воды, неся Макона на руках. Все, включая Кагуру, бросаются им навстречу. Появляется Дзен и сообщает всем, что запрет на романтические отношения теперь официально снят. Этим любовь Амады и Макона переписывает миф 24-летней давности и расставляет все по своим местам.